오신 사랑이 충만하신 하나님 아버지 감사합니다. Святой и милостивый любви обильный Отче Божий наш, мы благодарим Тебя. 또 주님의 인도하심과 또 허락하심 가운데 또 한 주간 성경 강연회를 할 수 있는 또 시간과 기회를 허락하여 주심에 감사를 드립니다. С Твоего повеления, Господь, с Твоей поддержкой мы благодарим Тебя за то, что Ты позволил нам провести недельный этот семинар, Господь. 천하보다 귀한 영혼들을 또 말씀 앞으로 또 인도하여 주심에 감사를 드립니다. И также благодарим Тебя за то, что Ты драгоценные души привел к Слову Твоему. 말씀을 통해서 모든 영혼들이 구원함을 얻고 또 주님 안에서 또 영혼의 문제가 해결될 수 있도록 인도해 주시기를 부탁드립니다. Просим Тебя, все слушающие люди, которые находятся в этом месте, помоги, чтобы все слушающие люди могли обрести Твое спасение, Господь, и также осознать и решить важную проблему жизни 그래서 человеческой. 인생의 참된 행복과 또 만족을 얻을 수 있는 귀한 시간들이 될 수 있도록 주님께서 함께하여 주시옵소서. И через это, Господь, просим Тебя, помоги и прибудь вместе с нами эти часы для того, чтобы мы могли, эти люди, слушающие, могли приобрести истинное счастье, Господь. 듣는 영혼들의 마음을 열어주시고 또 말씀을 전하는 자들의 입술에도 또 주님께서 지혜를 허락하여 주시기를 부탁드립니다. И также просим Тебя, Господь, раскрой сердца слушающих людей и также даруй также свою силу словам и устам тех людей, которые будут проповедовать Твое Слово, Господь. 모든 시간 주 성령님께서 함께 해주실 것을 믿사오며 언제나 저희를 사랑하시는 예수 그리스도 이름으로 기도드렸습니다. Молим, Господь, и верим в то, что Ты от начала до конца прибудешь вместе с нами, со Своим Святым Духом, просим, и молимся именем всегда любящего нас, именем Иисуса Христа. 아멘. Аминь. 네, 신명기 보도록 청성기 찾겠습니다. Откроем Библии Второзаконие. 네, 신명기 7장 Откроем Библии. 신명기 Библии 7장 Второзаконие. 6절로 7절 말씀입니다. Второзаконие, 7 глава, 7 глава, 6 по 7 стихи. 7장 6절로 7절 197 страница от начала Библии, глава 7 Второзакония, 6 и 7 стихи. 첫 말씀이니까는 큰 소리로 같이 한번 읽어보실까요? И из-за того, что это первое местописание на сегодня, громким голосом давайте вместе прочитаем. «Ибо ты народ святый у Господа, Бога твоего, тебя избрал Господь Бог твой, чтобы был собственным его народом из всех народов, которые на земле. Не потому, что вы были многочисленнее всех народов, принял вас Господь и избрал вас, ибо вы малочисленнее всех народов». 네, 어제는 이제 성경을 통해서 또 성경이 사실이고 또 하나님이 살아계심을 살펴보았습니다. Вчера также через рассмотрение этой книги Библии мы вместе с вами рассмотрели и поняли, что Господь на самом деле живой Бог. 특별히 이제 과거에 지나간 역사들을 통해서 정말로 하나님이 살아계시는구나라는 것을 이제 살펴보게 되었는데요. Также мы через прошлые исторические события, которые происходили, мы также вместе с вами имели возможность лицезреть и понять, что Бог на самом деле живой Бог. 오늘은 어저께 말씀드린 대로 특별히 이스라엘 민족의 역사를 통해서 또 살아계신 하나님에 대해서 그리고 성경이 사실임에 대해서 살펴보는 시간을 갖도록 하겠습니다. И как я вчера вам говорил, сегодня мы вместе с вами проведем время в процессе изучения израильского народа, через который мы вместе с вами можем понять и в действительности узнать живого Бога. 우리가 말씀을 통해서 사람은 하나님의 형상을 닮은 영이 있다라고 배웠고 Через слово мы вместе с вами поняли, что человек — это душа, и человек — это образ, созданный по образу Божьему. 처음부터 사람은 7, 80년 살다가 죽는 인생으로 태어나는 것이 아니라 영혼을 위해서 지음을 받았다라고 배웠습니다. И также мы вместе с вами изучили о том, что человек рожден не для того, чтобы в этом мире только прожить 70 и 80 лет и на этом все. Человек рожден для вечной жизни в этом мире. 그렇기 때문에 이 하나님과의 올바른 관계를 통해서 영혼의 문제가 해결되어야지만이 사람은 참된 만족과 행복을 느낄 수가 있다라고 배웠습니다. И также мы вместе с вами поняли о том, что только тогда, когда человек приобретет вечность, тогда он сможет насытиться и довольствоваться. А временными вещами человек насытиться и довольствоваться не может. 근데 인생의 가장 근본적인 문제, 이 영혼에 대한 문제를 해결하기 위해서 가장 먼저 해결해야 되는
중요한 문제가 있죠. Но для того, чтобы решить самые фундаментальные, самые важные проблемы жизни человеческой, также нужно понять очень важное и решить очень важные аспекты еще одни. 그 문제를 해결하기 위해서는 하나님이 정말로 살아계시다라는 것이 우리가 태양을 보는 것처럼 확실해야 됩니다. В первую очередь, для того, чтобы решить эти главные проблемы жизни человеческой, мы должны быть убеждены в том, что Бог существует, как на небесах светит солнце. 그렇지 않고서는 인생의 문제가 풀릴 수가 없습니다. Но если у вас такого убеждения и такой веры не будет, вы не сможете решить главную проблему вашей жизни. 사람이 정말로 하나님을 알 수가 있을까? Действительно ли человек сможет узнать Бога? 알 수가 있습니다. Конечно же, сможет. 눈에 보이지 않는 하나님이시죠? Конечно же, Бог нашим глазам не виден. 하지만 눈에 보이지 않지만 하나님을 알 수 있는 방법을 하나님께서는 우리에게 주셨습니다. Но хоть и Господь не видим нашим глазам, Он дал способ, через который мы можем Его рассмотреть. 그 첫 번째가 바로 성경을 통해서 하나님의 존재를 우리가 알 수가 있죠. Первый способ – это через Его книгу, через Библию мы можем увидеть вместе с вами существование Господа. 그리고 두 번째는 만물을 통해서 하나님의 살아계심을 알 수가 있습니다. Во-вторых, мы можем через творение этой земли узнать о том, что Бог живой. 그리고 세 번째는 Третье, 우리는 하나님의 형상을 닮은 영혼이 있죠. у нас есть душа, которая похожа на облик Божий. 그리고 이 영 안에는 양심이라는 것이 있습니다. И также внутри этой души есть такой аспект, как совесть. 영이 있기 때문에 사람은 하나님의 존재를 계속 인식하면서 살아갈 수밖에 없습니다. Из-за того, что в человеке есть душа, и в этой душе есть осознание совести, эта совесть не позволяет человеку жить просто так. Эта душа всегда стремится к поиску Бога. 그리고 하나님이 정말로 살아계시고 하나님이 정말로 계시다라는 것을 무엇보다도 가장 정확하게 알 수 있는 방법이 또 한 가지가 있습니다. И также еще один наилучший способ есть, через который мы можем рассмотреть и понять вместе с вами, что Бог живой. 그것이 무엇이냐면 Это что? 이스라엘 민족의 역사를 통해서입니다. Это история израильского народа. 이스라엘을 통해서입니다. Через израильский народ мы можем вместе с вами об этом узнать. 어제 우리가 마지막에 어떠한 사건을 배웠죠? Вчера мы вместе с вами о каком событии говорили, о какой истории? Ну, 아닌데 нет. 잘 들으셨죠? Надеюсь, внимательно вы слышали. 맨 마지막에 배웠던 사건이 어떤 사건이었죠? Самое последнее событие, а самое последнее, что мы вместе с вами изучали, о чем мы говорили? 이제 바벨탑 사건이잖아요. Вавилонская башня. 바벨탑 사건이었죠? События о Вавилонской 아이고. башне. 노아의 방주 사건은 잘 들으셨나 봐요. Похоже, вы Да. большое внимание Eso. свое даровали Ноевскому потопу, 마음에 потопу Ноя. 깊이 박히셨나 봐요. Наверное, вот эта история, события, наверное, в ваши сердца очень глубоко вселилась. 이 바벨탑 사건 이후로 하나님께서 이제 갈대아 우르라는 지역에서 아브라함이라는 사람을 무조건적으로 불러서 세우셨죠. Но после того, когда были события, инцидент этот с Вавилонской башней, после этого Господь на местности Ури Халдейском призывает к себе человека под именем Авраам. 그리고 이 아브라함 민족을 통해서 나타난 민족이 이스라엘 민족입니다. И также народ, который преобразовался, который создался через этого человека Авраама, это народ Израиля. 이 바벨탑 사건 이후에 아브라함을 통해서 하나님께서 세계 역사의 무대에 이스라엘을 세우셨습니다. После инцидента с Вавилонской башней Бог через Авраама создал новую нацию, это Израиль. 네, 성경에서 보면은 하나님이 이스라엘을 택하셨다라는 말씀이 굉장히 많이 나오거든요. Вот почему в Библии много повторяется о том, что Бог избрал. 그러면 왜 하나님이 이스라엘 민족을 택하셨을까요? Но почему же тогда Бог избрал этот израильский народ? 질문해 볼 수 있겠죠? Конечно же, такой вопрос у вас может 그리고 возникнуть. 거기에 대한 답이 분명히 성경에 있겠죠. На этот вопрос обязательно есть ответ в Библии. 자, 하나님이 이스라엘 민족을 선택하신 이유는 В чем же причина, почему же Бог выбрал народ Израиля, избрал его? 첫 번째는 이스라엘 민족을 통해서 성경을 기록하게 하시려고 택하셨습니다. В первую очередь Он избрал для того, чтобы через израильский народ написать свою книгу Библии. 성경에서 말씀하시길 Как говорится в Библии, 읽어주세요. итак, какое преимущество быть иудеем? Или какая польза от
обрезание – великое преимущество во всех отношениях, а наипаче в том, что им верено Слово Божие. 하나님께서 이스라엘을 선택하신 이유는 성경을 기록하게 하기 위해서, Одна из причин избрания израильского народа Богом для того, чтобы написать через этот народ саму Библию. 성경을 기록하고 이 성경이 지금까지 보존되게 하시기 위해서, Для того, чтобы написать эту Библию и чтобы она пришла до наших времен. 그러기 위해서 하나님이 이스라엘 민족을 선택하셨습니다. Для этого Господь Бог избрал израильский народ. 잘 들으셨는지 한번 좀 확인 좀 해볼까요? Давайте мы рассмотрим, внимательно ли вы слушали. 성경이 몇 년 동안 기록됐다라고 그랬죠? Сколько я вам говорил, какой промежуток времени писалась Библия? Сколько лет? 1600. 잘 들으셨어요. Правильно. 1600년 동안 기록되었습니다. 1600 лет, правильно. 1600 лет писалась эта 자, 근데 книга. 생각해 보세요. Но подумайте сами. 하나님께서 한 사람만 불러서 그 성경을 한 번에 다 기록하게 하실 수 있었을까요? 없었을까요? Мог ли Бог призвать только лишь одного человека и весь этот промежуток времени только лишь через одного человека написать свою книгу? 할 수 있으셨죠? Конечно же, нет, конечно же, он мог 당연히 это 할 수 сделать. 있었죠. 하나님 불러주시면 되는데. Как Господу просто надо было сказать и сделать это. 근데 왜 40여 명이라는 기자를 사용하셨고 Но для чего же Господь использовал 40 писарей 또 тогда? 성경을 1600년 동안 기록하게 하셨을까요? И для чего же он этот промежуток 1600 лет использовал для написания этой книги? 왜냐하면 인간은 아담 이래로 타락했습니다. Почему? Потому что через Адама в этот мир пришел грех. 그래서 하나님의 뜻과 계획을 이해하기가 굉장히 어려운 거예요. И поэтому понять смысл, понять работу Божию, план Божий очень трудно. 예를 들면 На примере. 1학년 책에 그림이 많습니까? 12학년 책에 그림이 많습니까? Вот книжки в первом классе, книжки в 11 классе. В какой книге из какого класса больше рисунков нарисовано? 1학년 책에. В первом классе, 왜죠? да? Почему? 아이들은 눈에 뭔가 보이지 않으면 이해를 할 수가 없어요. Потому что если дети своими глазами что-либо не увидят, они с легкостью понять это не смогут. 마찬가지로 Точно так же, 인간이 하나님의 계획과 뜻을 알기 위해서는 뭔가 눈에 보이는 것이 있어야지 이해가 되는 거예요. только тогда, когда человеческим глазам будет видно что-то, что они могут понять и увидеть, только тогда они могут понять план Божий. 그래서 오랜 시간 많은 사건들을 통해서 인간에게 하나님의 존재를 나타내 보여주신 겁니다. Поэтому через этот большой промежуток времени Бог показывает человеку свое существование через некие события. 성경을 배우면 누구나 구원을 받을 수 있도록 Если человек, кто-либо, если прочитает эту книгу, чтобы он имел возможность получить спасение. 성경이 왜 이렇게 두꺼울까요? Почему же Библия настолько толстая книга? 그만큼 하나님이 살아계시다라는 증거가 이 가운데 가득한 겁니다. Из-за того, что настолько много доказательств скрыто в этой книге для того, чтобы человек мог поверить в Бога. 그리고 하나님이 정말로 살아계시다라는 것을 증거하기 위해서 수많은 사건들이 기록되어 있는 거예요. Бесчисленное количество, действительно много событий, много инцидентов записано в этой книге, в котором мы можем рассмотреть также Бога. 사건 속에서 하나님의 말씀을 내려주셨기 때문에 Из-за того, что в этих событиях даровал Господь свое слово, 1600년이라는 시간이 필요했던 것이고 поэтому 1600 лет это время понадобилось. 성경을 기록할 많은 기자들이 필요했었던 И 것입니다. поэтому было нужно много писарей, которые писали эту книгу. 하나님께서 이스라엘 민족을 선택하신 이유는 이 성경을 기록하게 하기 위해서입니다. 첫 번째는 Первая причина, одна из причин, по которой Господь избрал израильский народ, для того, чтобы через этот народ написать свою книгу Библии. 그리고 두 번째는 Вторая причина. 하나님이 사람으로 나시기 위한 통로로 이스라엘을 선택하셨습니다. 예수님이. И почему выбрал народ Израиля стать, чтобы он стал путем для пришествия в этот мир Иисуса? 이 땅에 인간들을 죄에서 구원하시기 위해서 하나님이 잠깐 사람의 몸을 입고 이 땅에 태어나신 분을 예수님이라고 합니다. Говорится, что Иисус – это тот, Бог, который в облик человеческий вселился и пришел в этот мир для того, чтобы спасти человека, это Иисус.
그래서 인간을 구원하시기 위해서 그리스도가 이 땅에 오기 위한 통로로 사용한 민족이 이스라엘 И 민족이에요. также народ, который был использован как путь, через который мог в этот мир прийти Иисус, это израильский народ. 그리고 세 번째는 Третья причина, 전 세계 사람들에게 살아계신 하나님을 보여주시기 위함입니다. чтобы показать живого Бога людям во всем мире. 이사야 43장 10절에 보면 Исайя 43 глава 10 стих. 읽어주세요. «А мои свидетели, говорит Господь, вы и раб мой, которого я избрал, чтобы вы знали и верили мне, и разумели, что это я. Прежде меня не было Бога, и после меня не будет». 왜 이것이 필요하냐면 Почему же это нужно? 바벨탑 사건 이후로 전 세계는 수많은 우상들이 생겨나게 되었습니다. Из-за Вавилонского инцидента по всему миру, по всей земле преобразовались и сделалось много идолов, очень много. 각자 자기의 하나님을 믿고 많은 우상들을 섬기게 되었어요. Каждый начал верить в своего Бога и создавать своего идола. 참 하나님을 잃어버리게 된 겁니다. Начали забывать истинного Бога. 이래서는 사람들이 하나님께로 돌아올 수가 없어요. Поэтому по этому пути люди не могли прийти к Господу. 인도에만 3억 3천만 가지의 신이 있습니다. Также в Индии есть больше 3 миллионов идолов. 그리고 그 옆에 네팔만 하더라도 2억 개의 신이 있습니다. И также рядом с Непалом, вот также рядом находящийся Непал, там больше 2 миллионов идолов. 근데 신의 종류가 너무나도 많아요. Очень много различных идолов есть. 그러니까 하나님께서는 Поэтому Бог, 야, 이거 다 가짜야. это все ложные. 이거 진짜 아니야. Это нечистые, это ложные все идолы. 내가 진짜 참신이야. Я вот перед вами истинный Бог. 이거를 전 세계 사람들에게 보여줄 필요가 있었던 거예요. И нужно было показать людям во всем мире, что Он являлся истинным Богом. 하나님께서 이스라엘 민족을 선택하신 이유는 В чем же причина избрания израильского народа Бога? 전 세계 모든 사람들에게 Для того, чтобы людям во всем мире 성경에 하나님이 참된 신이다라는 것을 알게 해주시기 위해서 이스라엘 민족을 선택을 한 겁니다. чтобы людям во всем мире дать познание, дать уразумение, что Бог, записанный в Библии, Он является истинным Богом, поэтому Он избрал израильский народ. 사람들은요, А люди? 우상 숭배에 빠져서 나름대로의 신들을 섬기면서 살아가고 있어요. А люди, как хотят, создают себе новых идолов, впадают в это идолослужение и живут в этом мире. 그런데 자신이 믿고 있는 신을 쉽게 놓을 수가 없습니다. И поэтому человек не сможет отбросить с легкостью того идола, в которого он верит. 왜죠? Почему? 그 신을 포기하면 벌 받는다라고 생각을 해요. Потому что они считают, когда они отбросят старого идола, они получат проклятие от этого. 어떤 신을 섬기게 되면은 그 신을 포기하는 것이 쉽지가 않습니다. Какому бы идолу человек не служил бы, отойти от этого идола, отбросить его, каждому человеку тяжело. 이 우상과 잘못된 종교를 내려놓고 하나님께로 돌아와야 되는데, В действительности человек должен отбросить этого идола, отойти от него, обернувшись, прийти заново к Господу 이게 истинному. 쉽지가 않은 거예요. И это для людей нелегко. 그러니까 하나님께서는 전 세계 모든 사람들에게 내가 정말로 참된 신이다라는 것을 보여줄 필요가 있었던 것입니다. Поэтому нужно было, чтобы Бог показал в действительности свое существование всему человечеству. 그래서 정말로 하나님이 살아계시다라는 것을 스스로가 존재를 증명해 보여주시죠. Таким образом, Он доказывает свое существование людям. 자, 보세요. Посмотрите, 세상에 많은 종교가 있어요. в этом мире есть много верований. 근데 많은 종교 중에서 Среди вот этих многих религий, 그리고 그 종교에서 믿고 있는 많은 신들이 있습니다. в этих религиях, даже внутри одной религии много также идолов. 근데 그 신들 중에서 Но среди этих 정말로 자기가 존재한다라는 것을 증명하는 신이 있을까요, 없을까요? есть ли тот Бог среди всяких вот этих религий идолов, есть ли тот Бог, который сможет доказать свою истинность и свое существование? 성경에 하나님 말고는 그 어떤 신도 없습니다. Кроме Библии нету ни одного Бога, который бы смог доказать свое существование. 다른 신을 믿고 있는 사람들에게 한 가지만 질문해 보십시오. Другим людям, которые верят в других идолов, в другую религию, попробуйте спросить у них. 당신이 믿고 있는 신이 정말로 살아계시고 존재한다라는 것을 증명할 수 있는 한 가지의 증거만 보여주십시오. Давай покажешь мне хотя бы одно доказательство того,
что твой Бог на самом деле является живым Богом, и хотя бы предоставь одно доказательство, которое Он тебе показывает. 아무도 보여줄 수 없습니다. Никто не сможет показать. 개인적인 생각이 아니라 Только лишь свои предубеждения какие-то будут мысли говорить. 어떤 종교적인 내용을 말해달라는 것이 아니라 Не надо говорить какие-то религиозные слова. 누구나 인정할 수 있을 만한 객관적인 증거를 통해서 하나님의 살아계심을 증거할 수 있는 신은 오직 성경에 하나님밖에 없습니다. Только лишь тот, кто в действительности может показать свои доказательства через рассмотрение этих доказательств, которые все люди могут понять и поверить, только лишь написан в этой Библии. 그리고 하나님께서는 이 이스라엘을 그와 같은 목적으로 세우셨다는 거예요. Поэтому из-за этой причины Господь избирает израильский народ. 그래서 전 세계의 나라의 역사 가운데에서 유일하게 역사가 미리 기록되어 있는 나라가 이스라엘 И 민족입니다. также во всем мире, изо всех народов, та история, которая была записана какого-либо народа, израильского была. 뭐 키르기즈스탄도 뭐 러시아도 어떤 나라도 역사가 미리 기록된 나라가 없습니다. Даже в Кыргызстане, даже в России вперед истории не было записано никогда. 지나간 이후의 역사가 기록되어 있죠. После прошествия каких-то событий, после прошествия времени история записывается. 근데 прошлое. 이스라엘은 아브라함 때부터 시작을 해서 세상 끝날 때까지 모든 역사가 성경에 자세하게 미리 기록이 되어 있습니다. Но история израильского народа, начиная от избрания Адама до завершения этого мира, четко описывается уже в Библии. 그래서 성경이 정말로 하나님의 말씀인 것이 사실인지를 어떻게 할 수가 있을까요? Тогда каким образом мы можем понять, действительно ли истинное слово, которое записано в этой книге? 이스라엘 보고 성경 보면 돼요. Посмотреть на Израиль и посмотреть на Библию. 성경 보고 이스라엘 보면 돼요. Посмотрев на Библию, обратить внимание на Израиль. 성경에 기록된 대로 이스라엘의 역사는 이루어졌습니다. Действительно ли, если, как записано в Библии, история израильского народа исполнилась? 이스라엘과 성경은 동일하게 일치합니다. И из истории израильского народа, она едина с самой Библией. 그래서 간단하게 이스라엘의 역사를 살펴볼 건데요. С этого момента мы вкратце будем рассматривать историю израильского народа. 잠깐 눈 감고 이러고 있으시면은요. Если вы хоть на долю секунды закроете свои глаза и отвлечетесь, 1000년이 지나갑니다. 1000 лет сразу пролетят. 잘 보셔야 돼요. 잘 들으셔야 돼요. Поэтому вы сейчас внимательно должны слушать. 자, 지금부터 이스라엘 역사에 대해서 간단하게 살펴보겠습니다. С этого момента мы вкратце рассмотрим историю израильского народа. 자, 하나님이 이스라엘의 조상 아브라함을 갈대아 우르에서 불러내셨습니다. Избрание Авраама среди всего народа. 이 아브라함이 이삭을 낳고 Авраам родил Исаака, 그리고 이 이삭이 야곱을 낳게 되죠. и Исаак родил Иакова после этого. 그리고 이 야곱이 12아들을 낳게 되는데 Иаков рождает 12 сыновей своих. 이 12아들이 지금의 이스라엘 민족을 이루는 12지파의 조상들입니다. И все эти 12 детей Иакова являются 12 сыновья Иакова являются 12 коленами всего израильского народа 근데 нынешнего. 이때 하나님께서 주신 땅에 이제 흉년이 들게 되어서 이집트로 애굽으로 모두가 피난을 가게 돼요. И тогда на той земле, куда поместил Господь эти народы, которые дал им Господь, возникает голод, наступает голод, и они в Египет бегут для убежища. 그런데 거기서 이제 400년 동안 노예 생활을 하게 되죠. И в этом месте Египта они 400 лет находятся в рабстве. 그래서 하나님께서 모세라는 선지자를 애굽으로 보내서 После этого, когда они находились в этом рабстве, Господь отправляет пророка Моисея. 이스라엘 민족들을 애굽에서 출애굽하게 합니다. И таким образом он выводит этот народ свой из Египта. 이때 모세가 하나님의 능력으로 홍해바다를 갈라서 길이 생기는 그 모세의 기적, 유명한 일이 이제 생기게 되죠. Через это возникает удивительное событие, когда Моисей разделил реки пополам, и когда израильский народ прошел через эту 이 реку. 바다의 길이 생기자 이스라엘 민족들은 그 홍해바다를 건너게 됩니다. И после этого израильский народ, когда разделилась эта река, они проходят через эту реку. 그리고 이스라엘이 이 홍해바다를 건너서 도착한 곳이
시내산이라는 И 곳이에요. после того, когда они прошли эту Красную реку, то место, куда они прибыли, это Синайская гора была. 지금도 시내산이 실제로 존재를 합니다. На самом деле, сейчас также Синайская гора существует. 사우디아라비아에 위치해 В 있죠. Саудовской Аравии место находится. 이곳에서 이스라엘 민족은 하나님과 계약을 맺게 됩니다. В этом месте израильский народ вступает в завет с Богом. 그 계약의 내용이 결국에는 В 무엇이냐면 чем же заключается обещание? В чем же заключается обет? этого? 하나님께서 이스라엘 민족들에게 말씀을 내려주시고 Когда Господь дает слово израильскому народу, 순종하면 복을 주고 если они будут повиноваться этому слову, благословение будет давать. 불순종하면 저주를 받을 것이다. Если будет непослушание, тогда проклятие отправит на них. 그리고 순종했을 때에는 어떠한 복을 받을지 구체적으로 성경에 기록해 주셨고 И когда они будут послушны Богу, досконально было описано, какие они благодати получат. 그리고 불순종했을 때에는 어떠한 형벌을 받을지 성경에 자세하게 기록해 주셨어요. И также досконально было записано в Библии о том, что какие они получат проклятия в процессе непослушания. 형벌뿐만 아니라 형벌의 기간까지 자세하게 기록해 주셨고 Не только лишь какие-либо проклятия, но и размеры этого проклятия, какими они будут, было описано. 형벌이 끝나면 반드시 또 회복시켜 주신다라는 것을 또 기록해 주셨어요. Но также и было записано о том, что когда закончится период проклятия, обратно возникнет период благословения. Они обратно восстановятся. 이스라엘이 하나님의 말씀에 순종해서 잘 복을 받으면서 잘 살면은 좋은데 Конечно же, было бы хорошо, если израильский народ всегда слушался бы Бога и, послушая, получал бы благословение. 안타깝게도 불순종의 길을 너무나도 더 많이 걸어가게 되었어요. Но в действительности жалко, что только лишь они шли по пути неправедности, 하나님은- по пути непослушания. 하나님이 이때 약속하셨습니다. Тогда Бог дал такое обещание. 불순종을 하면 그 벌이 할수록 더욱더 커질 것이다. Насколько вы больше будете в непослушании пребывать, настолько больше и количество этих проклятий, сила этого проклятия будет увеличиваться. 근데 너희가 끝까지 하나님의 말씀에 불순종하면 Но если вы до конца будете непослушны Богу, 너희들을 열방 중에 흩을 것이다. вы разброситесь по всему миру. 그리고 땅이 황무케 될 것이다. Земля ваша будет пуста. 그리고 칼을 빼어서 너희를 따르게 할 것이다. И обнажу след ваш меч, 네. и города ваши будут разрушены. 가는 곳마다 죽음을 당하게 될 것이다. Куда бы вы ни шли, за вами будет следовать смерть. 이와 같은 저주를 받게 될 것이다. Вот такие проклятия вас постигнут. 나랑 약속할래? Будете со мной в завет вступать? 이스라엘 민족이 어떻게 했을까요? Израильский народ что сказал? 알았쇼. Хорошо. 알았쇼 했어요. Да, они ответили хорошо. 계약이 딱 맺어진 거예요. Они приняли решение и вступили в договор. 근데 이 이스라엘 민족이 너무나도 안타깝게도 Но очень жалко было то, что 이 뭐 사울, 다윗, 솔로몬 이 당시만 하더라도 하나님을 그래도 좀 잘 섬겼어요. при царе Сауле, когда был царь Саул, немножко израильский народ, он более-менее был послушен. 다윗, 솔로몬. Давид, Соломон. 이 당시는 잘 하나님을 섬겼어요. При временах царствования этих царей они были послушными. 근데 그 이후에는 계속 불순종하게 돼요. Но после этих царей они все время начали идти по пути непослушания. 그러니까 계속 불순종하니까 솔로몬 왕 때 나라가 북이스라엘과 남유다로 나뉘어지게 됩니다. Из-за того, что они все время находились в постоянстве непослушания, они были разделены на две части при царе Соломоне. 특별히 북이스라엘이 하나님 앞에 더 불순종했습니다. И Северный Израиль, особенно Северный Израиль, он был более непослушен. 그러니까 기원전 722년에 아시리아에 의해서 완전히 북이스라엘이 멸망을 당하게 돼요. Таким образом, в 722 году до нашей эры он был полностью разрушен Ассирией. 그 북이스라엘이 멸망하는 모습을 보면은 남유다는 어떻게 해야 될까요? Тогда Южная Иудея, когда увидела образ разрушения Северного Израиля, что они должны были предпринять? 야, 하나님 말씀에 불순종하니까 나라가 망했구나. Вот они были непослушны Слову Божьему, их город, их страна разрушилась. 아유, 정신 차려야지. Нам нужно уже приходить в себя, 이래야 образумиться. 되죠?
Наверное, так должны они были поступать, да? 근데 계속 불순종해요. Но все время они тоже непослушны были. 그래서 남유다도 결국에는 В конце концов, и Южная Иудея 바벨론에 была, 의해서 망하게 됩니다. через Вавилон она полностью была также разрушена. 그러면 정신을 차려야 되는데 계속 불순종해요. Тогда они должны уже после этого должны были образумиться, но все равно в непослушании. 그래서 페르시아에 의해서 그리고 헬라에 의해서 로마에 의해서 계속 침략을 당하게 됩니다. Таким образом, через Вавилонскую империю, Персидскую империю, Греческую, Римскую империю, все время они находятся в гонениях и в страданиях. Они нападали на них. 그래서 나라가 없이 700년 동안 다른 나라의 식민지 생활을 하게 돼요. 700 лет без своей страны. Они в колонизации жили. 그리고 이때 로마 시대 때 예수님이 이 땅에 오시게 됩니다. И в римское время, в римское правление Иисус пришел на эту землю. 무조건 불순종했다라고 하나님께서 치신 건 아니셨어요. Конечно же, из-за того, что они не были послушны, из-за непослушания сразу Господь не судил их. 이스라엘이 불순종할 때마다 그것을 되돌리기 위해서 하나님은 계속해서 선지자를 보내셨어요. Когда израильский народ погрязался в непослушании, в грехи, Господь отправлял им всегда пророков для того, чтобы обернулись, для того, чтобы исправились они. 하나님 앞에서 불순종하면 안 된다. Перед Господом, перед Богом нельзя быть непослушным. 하나님 앞에서 절대로 불순종의 길을 선택하면 안 된다. Перед Господом нельзя избирать путь непослушания. 마음을 돌려야 된다. Сердце нужно менять. 그럴 때마다 어떻게 했을까요? Когда они говорили так, что происходило? 선지자들을 돌로 쳐서 죽이고 Камнями забивали этих пророков, 하나님의 말을 듣지 않았습니다. не слушали слов Божьих. 하나님께서 말씀하셨습니다. Бог сказал так: 부지런히 보냈다. «Я вам посылал всякий раз». 돌이킬 수 있을 때까지 부지런히 보냈다. Пророков посылал всякий день с раннего утра, пока вы не обратитесь ко мне. 하지만 그들은 선지자의 말에 귀를 기울이지 않았고 Но они даже не послушали этих слов. 오히려 더 계속해서 악을 행했습니다. А наоборот, ужесточили свое сердце. 그리고 오히려 누가복음 13장에 보면 Лука 13 глава. 예수님께서 말씀하셨습니다. Иисус такие слова сказал. 예루살렘아 예루살렘아 Иерусалим, Иерусалим. 이스라엘을 가리키죠. Иерусалим нам говорит об Израиле. 내가 너희를 모으려고 했던 것이 몇 번이냐. Сколько раз я хотел собрать вас? 수도 없이 했다. Бесчисленное количество я раз хотел вас собрать. 다 죽였습니다. Но всех вы убили. 끝까지 불순종의 길을 선택을 했죠. Конечно же, они избрали путь до конца непослушания. 그래서 마지막으로 예수님을 보내셨습니다. Поэтому напоследок, на последний раз в этот мир был отправлен сам Иисус. 이 예수님은 이스라엘뿐만 아니라 온 지구상에 있는 모든 사람의 죄에서 인류를 죄에서 구원하시려고 이 땅에 보내졌습니다. Иисус был послан на эту землю для того, чтобы спасти грешников всего человечества, всего мира, не только лишь израильского народа. 근데 이스라엘이 왜 계속해서 징계를 받았습니까? Но почему же израильский народ все время получал эти проклятия? 왜 받았죠? Почему они получали эти наказания все время? 죄 때문에. Из-за греха. 죄 때문이었어요. Из-за греха все это 근데 было. 그 죄에서 구원해 주시려고 예수님을 이 땅에 보내셨습니다. Но Иисус был послан сюда, в этот мир, для того, чтобы Он спас их от этих грехов. 근데 예수님을 유대인들은 배척했어요. Но и израильтяне отвергли Иисуса. 예수님이 오셔서 수많은 기적과 이적을 보여주셨습니다. Иисус пришел в этот мир и бесчисленное большое количество чудес показал. 2마리의 물고기와 5개의 떡덩이로 5,000명을 먹이시는 기적도 보여주셨고 Также Он показал чудо, когда 5 хлебами и 2 рыбами накормил 5000 человек, 또 병자들을 고쳐주시고 исцелял больных, 죽은 사람도 살리는 많은 기적과 이적을 행해 주셨어요. оживлял мертвых людей. Многое количество чудес Он показал. 그러니까 이스라엘 사람들이 어떻게 생각을 합니까? Тогда что думали израильские люди? 야, 이 예수라는 사람이 우리의 왕이 되면 Вот если человек такой, как Иисус, станет нашим царем, 이제 우리가 굶어 죽을 필요도 없고 нам уже не нужно будет находиться в колонизации. 우리가 700년 동안 다른 나라의 식민지 생활을 하고 있는데 700 лет мы под колонизацией живем другого народа. 강한 나라가 돼서 이제 편안하게 살 수가 있겠다. Теперь мы можем стать с таким царем сильной страной и будем независимым. 드디어 우리를 독립시켜 주시겠구나. Этот человек нас спасет, даст нам свободу. 그들이 왜 징계를 받았습니까?
Почему же они получили такие проклятия? 죄 때문이었죠. Из-за греха. 그들은 자신의 영혼에 대해서는 요만큼도 생각하지 않았습니다. Они даже малую часть не задумывались о своей душе. 죄에서의 구원을 생각한 것이 아니라 Они не думали получить спасение духовное. 어떻게 하면 이 세상에서 잘 먹고 잘 살 것만을 생각을 하게 되었어요. Только лишь думали, каким образом получше попитаться, лучше прожить в этом мире. 그러니까 이스라엘 민족들이 예수님을 억지로 왕으로 삼으려고 했습니다. Поэтому израильский народ хотел заставить Иисуса стать царем. 그러니까 예수님은 계속 피하시는 거예요. Но Иисус все время убегал от этого. 그리고 오히려 유대인들이 듣기 싫어하시는 말씀만 계속해서 하시는 Но 것입니다. наоборот, Иисус из своих уст говорил такие слова, которые были неприятны израильскому народу. 그러니까 유대인들이 어떻게 생각할까요? Иудеи как начали думать? 이상하네? Что-то здесь не так. 저 사람이 우리의 말을 안 들어주는데? Этот человек не слушает 저 нас. 사람 도대체 누구지? Этот человек кто такой? 그리스도가 아닌 것 같은데? Он, похоже, не Христос. 그럼 뭘까? Тогда кто он? 가짜다. Тогда он ложный. 가짜다. Он ложный. 그러면은 죽여야 되겠다. Тогда нужно его убить. 그래가지고 유대인들이 예수님을 죽이기로 계획을 세우죠. Поэтому они запланировали, иудейские люди запланировали убить Иисуса. 근데 그때 당시 유대인들이 사람을 벌을 내릴 수 있는 권한이 없었습니다. Тогда, конечно же, у иудеев, у израильского народа не было возможности убивать людей. 왜냐면은 로마의 식민지 생활을 하고 있었죠. Почему? Потому что они в тот момент находились под колонизацией Римской империи. 로마의 허락 없이는 사람을 죽일 수가 없었습니다. Без разрешения Римской империи они не могли убивать людей. 그러니까 당시 로마의 총독이었던 예수님의 빌라도에게 데려가서 예수님을 죽여주십시오라고 말을 하는 거예요. Тогда они берут Иисуса и приводят его к нынешнему тогда правителю Пилату. 빌라도가 그 당시에 예수님을 알지 못했을까요? Пилата приводят и говорят, давай его убьем. Разве на тот момент Пилат не знал Иисуса? 예수님은 정말 그 당시에 유명한 사람이셨죠. На тот момент Иисус был действительно знаменитым. 빌라도도 예수님에 대한 소문을 분명히 들었을 거고 Пилат обязательно, он знал об Иисусе, он знал, кто он такой. 뭐 죽여달라고 해가지고 아무나 죽일 수 있습니까? Если его попросят убить, он безоговорочно, без разбора, сможет ли убить кого угодно? 그러니까 빌라도가 조사를 해봤어요. Тогда Пилат начал расследование. 근데 예수님을 죽일 수 있을 만한 죄가 아무것도 없는 거예요. Но у него нету ни одного греха, за которое можно было бы убить Иисуса. 근데 유대인들은 계속해서 예수님을 죽여달라고 하는 겁니다. Но иудеи всякий раз, каждый раз начали повторять: убей его, убей его. 그래서 한 가지 방법을 생각을 했죠, 빌라도가. Тогда Пилат задумал один план. 당시에 최고 범죄자였던 바라바를 데려다 놓고 На тот момент поставил, с одной стороны, самого злого разбойника на тот момент Вараву. 내가 이 사람들 중에서 한 사람, 바라바 예수님을 세워놓고 Вараву с этой стороны, Иисуса с другой стороны. 내가 이 사람들 중에서 한 사람만 풀어주겠다. Я из этих двух людей отпущу только лишь одного, сказал он. 너희는 누구를 선택할 것이냐? Кого вы выберете? 예수냐? 바라바냐? Иисуса ли отпустить, либо Вараву убить? 이렇게 하면 당연히 사람들이 예수를 풀어주십시오라고 생각을 했어요. Тогда Пилат думал, что, естественно, народ может выкрикнуть: давай отпусти Иисуса, а Вараву оставь. 근데 이스라엘 사람들이 유대인들이 뭐라고 했을까요? Но иудеи что ответили ему? 바라바를 살려주고 예수를 죽이시오. Вараву оставь в живых, а Иисуса убей. 그러니까 이 빌라도가 더 이상 방법이 없는 거예요. Тогда Пилат, у него уже не оставалось никакого выхода. 진실되게 그래도 행해야 되는데 И тогда он должен был в действительности по правде поступить. 그 상황을 피하기 위해서 А для того, чтобы избежать этого 물을 события, 하나 떠와라 그러세. принесите мне воду в кувшине. 그리고 그 물에서 손을 씻는 겁니다. И в этом кувшине он помыл свои руки. 내가 이 사람의 피해는 책임이 없다. Я не виновен в крови этого невидного человека. 나는 이 사람의 피해에 대해서는 무죄하니까 이 피해에 대해서는 너희가 책임을 져라. 너희가 당해라. Не виновен я в крови праведника сего. Смотрите вы, ответственность на вас. 그러니까 이스라엘 민족들이 대답을 했습니다. Тогда израильский народ ответил ему: 그 피를 우리와 우리 자식들에게 돌릴지. кровь его на нас и на детях наших, они ответили. 우리가 책임지겠습니다.
Мы будем ответственны за это. 아니, 우리뿐만 아니라 우리 자손들까지 책임지겠습니다. Не только лишь мы будем ответственны за это, но и дети наши будут ответственны. 그러니까 죽여주세요. Поэтому убей его. 이게 엄청난 말을 쏟아 부어버린 거예요. В действительности очень большое и в действительности серьезное слово они просто лишь выкинули на них. 하나님의 아들이신 죄에서부터 구원해 주실 메시아를 죽인 죄가 얼마나 큰 죄이겠습니까? Насколько же большой грех убить Мессию, посланного в этот мир, для того, чтобы он спас всех людей в этом мире. Насколько же это большой грех. 근데 이 유대인들은 겁도 없이 Но иудеи, 그 피를 без, 우리와 우리 자신에게, 우리 자손들에게 토일지어다. и иудеи даже без всякого сомнения сказали такую фразу: «Эта кровь его будет на нас и на детях наших». 이스라엘 민족들은 하나님께 할 수 있는 가장 최고의 불순종을 하게 된 거예요. Самое большое, наибольшее, которое возможно, послушание израильский народ совершил перед 왜 이스라엘이 예수님을 배척했습니까? Почему же израильтяне отвергли Иисуса? 먼저 성경을 알지를 В 못했습니다. первую очередь не знали Библии. 그리고 무엇보다도 자기 영혼의 문제에 대해서 관심이 없었어요. И также не интересовались проблемой, связанной со своей душой. 고린도전서 2장 8절에 보면 1 Коринфянам 2 глава 8 стих. 알지 못함으로 예수님을 십자가에 못 박았다라고 했습니다. «Ибо если бы познали, то не распяли бы Господа славы», здесь сказано. 만일 알았다면 Если бы знали, 영광의 주인 예수님을 십자가에 못 박지 않았을 거예요. то не распяли бы Господа славы здесь. 그들은 정말로 무지했습니다. Они не знали об этом. 근데 이 예수님을 십자가에 못 박음으로 인해서 Но через распятие Иисуса на кресте, 이스라엘은 성경에 기록된 대로 2000년 동안 환란을 겪게 됩니다. как и записано в этой книге, 2000 лет Израиль постигает проклятие. 아까 하나님의 말씀에 불순종하면 끝까지 불순종하면 어떠한 형벌을 받는다라고 했죠? Какие были проклятия записаны тогда в книге, которую мы вместе с вами прочитали, если израильский народ до конца пребудет в непослушании? 열방 중에 흩은다라고 к랬죠? Россию и между народами сказал. 그리고 칼을 빼어서 너희를 따르게 한다라고 그랬죠? Обнажу вслед вас меч, сказал. 그리고 땅이 황무케 된다라고 했습니다. Земля ваша будет пуста. 너희들이 끝까지 불순종하게 되면은 반드시 이와 같은 저주를 받을 것이다. Если вы до конца будете пребывать в непослушании таком, вот такие проклятия настигнут вас. 근데 이 말씀대로 형벌을 받게 됩니다. Но по этим словам точно так же они получили эти проклятия. 자, 예수님을 배척한 이스라엘 백성들은 어떠한 벌을 받았나요? Какое наказание получили израильтяне, которые отвергли Иисуса? 첫 번째가 열방에 흩어짐을 당한다라고 그랬죠. Рассеяние по всему миру. 실제로 AD 135년에 В действительности, в 1035 году нашей эры 로마 하드리안 황제에 의해서 이스라엘 민족들이 전 세계에 뿔뿔이 흩어져 버리게 되었습니다. через царя Адриана этот израильский народ был разбросан по всему миру. 어떤 법을 만들었냐면 Этот царь какой закон издал? 이스라엘 민족이 이스라엘 땅에 살아갈 때 이 사람을 죽여도 죄가 되지가 않는다. Когда израильский народ, израильтянин, будет жить на своей земле израильской, прийти убить этого израильтяна, это не являлось незаконным. Закон был такой, что за это не было обвинений. 법의 보호를 절대 받지 못하게 했어요. За убийство никакой ответственности не было. 그 누가 이스라엘 땅에 있겠습니까? Тогда кто же сможет пребывать в израильской земле? 근데 전 세계 뿔뿔이 흩었는데 어떻게 흩어버린 줄 아십니까? Каким образом они разбросались по всему миру, знаете? 가족들끼리 보낸 게 아니었어요. А их не рассылали по семействам. 아빠가 동쪽에 가면은 엄마는 서쪽에 보내고 자식은 북쪽으로 보내고 Папа уходит на север, мама на юг, а сын на восток, ребенок на восток. 완전히 전 세계에 뿔뿔이 다 В 흩어버렸습니다. действительности по всему миру в разные уголки земли они были разбросаны. 그 후로 2000년 동안 전 세계에서 나라 없이 뿔뿔이 흩어져서 산 민족이 이스라엘 민족이에요. Израильский народ, который 2000 жил разброшенный по всему миру, он был разбросан по всему миру, таким образом жили. 그리고 두 번째는 Второе. 성읍이 무너지고 땅이 황무케 된다라고 그랬죠? Земля, разрушение городов и бесплодная земля. 말씀대로 됐습니다. Как было сказано по слову, так и исполнилось. AD 70년에 В 70 году нашей эры 이 로마의 군대에 의해서 예루살렘 성이 완전히 무너지게 돼요. город Иерусалим рухнул полностью. 이 이스라엘이 계속 독립하려고 막 운동을 하고 막 로마를 못 살게 구는 거예요. В действительности,
Римская империя, она полностью колонизировала этот народ и не давала условий для нормальной жизни. 그래서 로마가 예루살렘으로 군대를 보내게 되고 완전히 예루살렘 성이 무너지게 되고 많은 사람이 죽게 되었습니다. И также они пытались выйти из этой колонизации своими силами, восстановиться. В конце концов, Римская империя полностью отправляет свое войско и полностью убивает их. 그리고 이스라엘이 떠난 유대인이 떠난 이스라엘 땅은 이렇게 황무한 땅으로 변해버렸어요. И когда израильские люди покинули эту земля превратилась в бесплодную землю. 말씀대로 되었죠. Исполнилась по слову. 그리고 세 번째는 Третье. 가는 곳마다 칼이 따라다니는 벌을 받게 됩니다. Где бы они ни находились, преследовал бы их меч. Проклятие такое. 특별히 성경에는 이스라엘이 받는 형벌에 대해서 구체적으로 기록이 되어 В 있습니다. частности, в Библии очень четко говорится, какие же проклятия они бы постигли. 이스라엘이 적들에게 공격을 당할 때 자녀의 고기를 먹는다라고 말씀하셨습니다. И ты будешь есть плод чрева твоего, сказано здесь. 이 말씀대로 됐을까요? Исполнилось ли это слово? AD 70년경에 В 70 году 로마군에 의해서 예루살렘 성이 포위를 당하게 되었습니다. Римская империя полностью окружила город Иерусалим. 근데 이 예루살렘 성이 굉장히 튼튼한 성이에요. Но Иерусалимский город, он действительно был крепким городом. 그러니까 쉽게 함락을 시키지를 못하는 겁니다. 무너뜨리지를 못하는 거예요. С легкостью разбить этот город, с легкостью его одолеть невозможно было. 그러니까 로마군이 어떻게 했을까요? А римские солдаты что сделали? 로마군이 성 주변을 둘러쌌어요. Римские солдаты, они полностью окружили этот город. 그리고 아무도 나오지 못하고 아무도 들어가지 못하게. И сделали так, чтобы ни один не выходил, ни один не заходил. 그리고 이렇게 흙으로 И таким образом вот глиною 토성을 쌓아서 성 위로 올라가려고 흙으로 쌓는 거예요. начали строить лестницу, по которой они могли пробраться в этот город. 그래서 로마군이 예루살렘 성으로 들어가게 되었습니다. Таким образом, Римская империя вошла в этот город. 그 로마군이 그 안에서 백성들 몇 명을 죽인 줄 아십니까? Знаете, сколько людей было убито в этом городе, внутри этого города, когда римские солдаты вошли туда? 100만 명을 죽였어요. 1 миллион человек было убито. на 지금 тот момент. 키르기즈스탄 인구의 6분의 1입니다. Одна шестая населения Кыргызстана нынешнего. 그때 기록을 보면은요, 너무 많은 사람들이 죽어서 피가 무릎까지 차올랐다라고 그래요. Там говорится, что настолько было много людей убито, что кровь там стояла до колен. 로마군이 무섭기는 한데 그렇게 잔인한 사람들이 아니거든. 그렇게까지 잔인하진 않거든요. Римская империя, 그런 적이 없어요. римские солдаты, Римская империя, она была страшной, но не до такой степени. Они не были жестокими до такой степени. 근데 이 전쟁의 역사를 기록한 책을 보면은 왜 로마군이 그렇게까지 했냐면 Но если мы исторические книги откроем и посмотрим, почему же римские солдаты на тот момент поступили так жестоко с ними, 성 안에 딱 들어갔는데 они зашли в этот город. 이 사람들이 먹을 게 없으니까는 Из-за того, что не было еды, не было питания у них внутри города, 자기 자식을 잡아먹은 거를 본 거예요. они увидели, что они начали есть своих детей. 그러니까 이 사람들은 사람이 아니다. Поэтому они решили, что это не люди. 악마의 자식들이다. Они не являются людьми. Они 남겨둘 필요가 животные. 없다. Их оставлять в живых нету даже 다 죽여버려야 толка. 되겠다. Давайте всех убьем уже. 그렇게 해서 많은 사람들을 많이 죽였다라고 기록되어 있습니다. Таким образом, было убито большое количество людей. 이 사람은 요세푸스라는 사람인데 Это человек Иосифус. 유대인이에요. Он иудей. 그 예루살렘 함락 당시에 살아남아서 로마의 포로로 끌려간 사람인데요. Это тот человек, который был взят в плен. Когда Римская империя зашла в этот город Иерусалим, он был взят в плен. Он не был убит. 살아서 당시 전쟁의 모습을 기록했습니다. И также он записал, каким образом происходили вот эти события внутри этого города на тот 그리고 момент. 자식을 잡아먹었다라는 기록이 지금까지도 남아있어요. До сих пор запись осталась такова в этой исторической книге. 말씀 그대로 저주를 받게 되었죠. Убили своего сына, убивали своих детей и кушали. 그 이후로도 이스라엘은 환란과 그리고 학살의 역사가 계속해서 이어지게 됩니다. Даже после этого история проклятий израильского народа все время продолжаются. Все время они шли до конца. 가는 곳마다 죽음을 따라다니는 거예요. Где бы они ни были бы, всегда их убивали. 가는 곳마다 불에 타서 죽이고 그 마을에 있는 사람들 다 불에 타서 죽이고 Где бы они ни были, все время убивали, сжигали, побивали. 유럽에 В Европе 옛날에 이제 그 패스트, 흑사병, 쥐를 통해서 감염되는 거 있잖아요. 쥐 때문에 패스트, 흑사병. 유럽의 3분의 1이 전체가 죽었던 병. треть Европы умерла из-за какой болезни? Из-за чумы. 그 병이 있었죠. Чума была, да, чума?
그때 당시에 그 병을 유대인들이 옮겼다라고 유럽 사람들이 오해를 했어요. Они были, европейские люди сделали такие выводы, что эта чума начала происходить из-за из-за иудеев. 왜냐하면 그때 израильского 당시에 народа. 유대인들은 그 병에 잘 안 걸렸거든요. Почему? Потому что в то время чумой израильские люди не заражались. 왜 병에 안 иудеи. 걸렸냐면 Почему же они не заражались чумою на тот 유대인의 момент? 율법에서는 손을 깨끗이 씻는 율법이 있어요. В законе евреев есть такая заповедь, чтобы держать руки в чистоте. Всегда они мыли. 그러니까 그 전염병이 잘 안 걸렸습니다. И поэтому они сильно не заражались этой 그러니까 болезнью. 유대인들이 그 전염병에 걸리지 않으니까 야, 이 병을 갖다가 유대인들이 우물에 독을 타서 퍼뜨렸구나. Из-за того, что иудеи сами не заражаются этой болезнью, они отравили воду и начали людей убивать, они говорили. 수많은 사람이 학살당했습니다. Таким образом, бесчисленное количество, большое количество людей, они также были из-за этого повода убиты. 그 이후에도 유대인들은 학살의 연속이에요. 학살의 연속. Тогда 계속 학살당합니다. все время они находились в этих убийствах. 그러다가 특별히 2차 세계대전 당시에 И также во Второй мировой войне, 히틀러가 이끄는 독일군에 의해서 600만 명 이상이 학살을 당하게 되죠. особенно во Второй мировой войне, большое количество людей было убито. 그 유대인들을 학살하는 장소로 가장 악명이 높았던 곳이 아우슈비츠 수용소입니다. Самое печально известное место для убийства евреев – это концлагерь Аушвиц. 이곳에 유대인들이 기차를 타고 도착을 하면 На это место иудеи прибывали на поездах. 일을 할 수 있는 사람과 일을 할 수 없는 사람으로 나뉘어지게 С 되죠. этого момента их начинали разделять на тех людей, которые могли работать и не могли. 노인, 환자, 어린이를 따로 분류합니다. Детей, взрослых отделяли. 그리고 바로 어떻게 될까요? И что они делали? 가스실로 보내주게 돼요. И тех людей, которые не могли работать, отправляли в газовые камеры. 고통스럽게 죽습니다. Они с такой страшной смертью умирали. 유대인들의 형벌의 내용도 구체적으로 기록되었다라고 그랬죠. И было сказано, что все страдания, которые их постигнут, они будут записаны. 유대인들은 열방 중에서 저주거리와 놀림과 모욕거리가 될 거다라고 На 말씀하셨습니다. посмеяние и поругание между всеми народами, куда бы они ни шли, они будут. 얼마나 저주와 놀림의 역사입니까? Насколько же над ними издевались, насколько же над ними многие люди говорили такие слова. 코가 издевались. 크면 유대인일까? Если нос большой, значит иудей. 코고기를 사람을 잡아서 검사를 하고 있어요. Начинали людей вылавливать и размеры носа. 그리고 네. 가슴에는 노란색 별을 매일 달고 다니게 И 하고. всегда у них на груди был знак, звезда была. 이 사람 지금 유태인의 목에 나는 더 이상 경찰에게 불평하지 않겠습니다라고 이제 길을 돌아다니게 하는 거예요. И полицейские заставили этого иудея, который провинился перед ними, заставили одеть плакат и написать: «Я больше не буду пререкаться с полицейскими». И таким образом заставили его ходить по городу. 인간적인 권리가 없었습니다. У них не было признания перед народом. 그리고 유대인들은 말씀 그대로 가는 곳마다 조롱거리와 놀림거리가 됩니다. Где бы они ни находились, на посмеяние, на издевание они были. 그리고 발가벗겨지고 장식품을 빼앗는다라고 말씀하셨죠? И возьмут наряды твои и оставят тебя нагою и непокрытою, сказано. 실제로 유태인들이 수용소로 오게 되었을 때 아이와 어른 관계없이 모두 옷이 벗겨지게 됩니다. Когда евреи находились в этих концлагерях, когда они туда прибывали, вся одежда, все драгоценности снимали с них. 아무리 포로라고 하더라도 이렇게 비참하게 대우받는 민족은 없었습니다. Насколько бы не было такого большого страдания, но нету в истории человечества того народа, который бы настолько страдал. 그리고 말씀대로 가지고 있는 장신구들을 다 빼앗겼어요. Все драгоценности, которые имели в этот момент те люди, все были отобраны. 심지어는 죽은 사람의 치아를 잘라내가지고 거기에 있는 금까지 다 빼냈습니다. Тех людей, которых убивали, вытаскивали из мертвых людей золотые зубы их, вот эти протезы. 그 금리빨을 모아가지고 이렇게 금괴를 만들었어요. Даже такие золотые зубы, после того, когда они собирали, вот такие золотые слитки изливали. 이사야에 보면은 이스라엘이 환난받는 모습에 대해서 기록되어 있습니다. В Исаии, если посмотрим, какие страдания же постигали и скорби израильский народ, записано об этом. 썩은 냄새가 향을 대신하고 Вместо пояса будет веревка. 그리고 대머리가 숱한 머리털을 대신하고 Вместо завитых волос плешь. 굵은 베옷이 화려한 옷을 대신하고 И вместо широкой эпачи узкое вретище. 자세한 흔적이 고운 얼굴을 대신한다라고 기록되어 Вместо 있습니다. красоты клеймо. 이 모습대로 됐을까요? 이 말씀대로? Действительно ли вот это слово исполнилось? 이 말씀처럼 Как сказано было в этом слове, 향기로운 냄새 대신에
수많은 사람이 학살을 당해서 시체 썩는 냄새가 거리에 가득했습니다. Место благоухания зловония начало быть. Зловоние это от большого количества трупа людей. 그리고 대머리가 숱한 머리털을 대신한다라는 말씀대로 Сказано, что превратиться полностью будут сбривать их волосы. 수용소로 오는 포로들은 하나같이 이렇게 다 머리가 잘렸어요. Таким образом, всех поголовно волосы им сбривали для того, чтобы собирать их. 그리고 잘린 머리털로 잠수한 방부제를 사용하고 이렇게 카페트를 만들었습니다. Таким образом, собирали эти волосы, сшивали из них ковры такие делали. 굵은 베옷이 화려한 옷을 대신했죠. И также красивая одежда большое вретище превратилась 화려한 в 옷이 некрасивую. 다 벗겨지고 이렇게 베옷이 입혀졌어요. Все красивые одежды у них были отобраны в такие мрачные одежды. Их все поменялось. 600만 명이 이 당시 학살을 당했다고 На 합니다. тот момент 6 миллионов иудеев было убито. 지금 키르기즈스탄 인구 전체가 다 죽었다라고 생각하면 되는 거예요. Можете предположить, что все население Кыргызстана полностью было на тот момент убито. 2차 세계대전 당시에 В то время. 이렇게 비참한 역사를 가진 민족은 없습니다. Нету ни одного народа, который бы на столь жалкую историю бы провел в своей жизни. 근데 그 이유가 Но причина в чем? 이스라엘 민족이 끝까지 하나님 앞에 불순종을 하고 Когда израильский народ до конца пребывал в непослушании перед Господом, 예수님을 배척함으로 인해서 기록된 대로 저주를 받게 된 거예요. посредством непослушания перед Господом, как было записано в этой книге, так и они получили эти проклятия и страдания. 그 이스라엘의 민족의 모습은 우리에게 표적이 되고 감개가 됩니다. И для нас образ этого израильского народа является поучением, наставлением. 표적과 감개라는 것이 무슨 말이냐면 Знамение и указание. Что это за слово? 중요한 사건을 거울 삼아서 다시는 이런 일이 일어나지 않도록 교훈을 삼는 것입니다. Знамение, указание. Для того, чтобы ту или иное событие, которое происходило, использовать для себя как зеркало и больше не повторять таких ошибок. 고린도전서 10장 6절에 보면 1 Коринфянам 10 глава 6 стих. 여기도 이스라엘 민족의 모습은 거울이 된다라고 했습니다. Здесь сказано, что образ израильского народа был как зеркало. 이스라엘 민족은 하나님의 백성이잖아요. Израильский народ это народ Божий избранный. 하나님의 백성도 하나님 말씀에 불순종하고 예수님을 배척하면은 이러한 형벌을 당했다면 Даже если избранный народ Божий посредством непослушания перед Господом обрел такие скорби и проклятия, 하나님은 죄에 대해서 반드시 심판하신다라는 예가 되고 тогда мы должны понять, что обязательно за непослушание перед Господом будет наказание. 성경에 기록된 대로 이 세상의 심판이 사실이라면 И если то наказание, то страдание, которое записано в этой книге, тот суд в этом мире записан в этой книге является правдой, 성경에 기록된 대로 죽음 이후의 심판이 사실이라는 것도 경고해 주시는 겁니다. тогда через это Господь также показывает и предупреждает нас о том, что тот суд, который записан, который будет после смерти человеческой, он тоже на самом деле правда. 예수님이 십자가에 달리시기 전에 수수께끼 같은 질문을 하셨습니다. 말을 하셨습니다. Также 예수님이 십자가에 달리시기 전에 수수께끼와 같은 말을 하셨다. Иисус перед тем, как его распяли на кресте, сказал пример такое слово. 같이 읽어볼까요? Давайте вместе прочитаем. «Ибо если зеленеющим деревом это делают, то сухим что будет?» 이게 무슨 말일까요? Это что за слово? 자, 여기 푸른 나무와 마른 나무가 있습니다. Здесь есть зеленеющее дерево и есть есть сухое дерево. 푸른 나무는 이스라엘이고 Зеленеющее дерево обозначает Израиль. 마른 나무는 이방인들입니다. Сухое дерево для нас показывает язычников. 이방인이 뭐냐면 Что такое язычники? 이스라엘을 제외한 모든 사람들을 이방인이라고 합니다. Все люди в этом мире, кроме евреев, являются язычниками. 여기 불을 붙이면 어떤 나무가 잘 탈까요? Тогда из этих деревьев, если поднести огонь, какой наилучше будет гореть? 당연히 마른 나무가 잘 타죠. Естественно, будет сухое дерево лучше гореть. 이 이야기가 무슨 말이냐면 Это слово что за слово? Что оно обозначает? 이스라엘이 저주받은 게 나랑 무슨 상관이 있냐? Некоторые люди могут сказать, какое ко мне отношение имеет скорбь израильского народа? 그것이 아니라 Конечно же, нет, не так. 하나님의 백성도 Даже израильский народ избранный, 하나님이 선택한 Божий народ избранный, 하나님이 선택한 민족도 даже Богом избранный народ,
예수님을 배척함으로 인해서 이러한 형벌을 받게 된다면 через непослушание, если даже их постигает настолько скорбная участь, 그로 인해서 하나님이 택하신 민족도 이렇게 멸망을 했다면 если народ Божий настолько страдает из-за этого непослушания, 우리 같은 이방인들은 끝까지 예수님을 배척하게 되면 어떠한 형벌을 받을 것 같느냐? тогда мы, язычники, если будем до конца отвергать точно так же и Иисуса, тогда какую скорбь мы постигнем? 그것을 경고해 주시는 겁니다. Об этом Он предупреждает нас. 원가지는 이스라엘입니다. И также израильский народ здесь. 이스라엘도 아끼지 않았다면 너희도 아끼지 않을 것이다. Ибо если Бог не пощадил природных ветвей, то пощадит ли тебя? 한번 읽어볼까요? Давайте посмотрим. От Луки 12 главу вместе прочитаем. «Говорю же вам, друзьям моим, не бойтесь убивающих тело и потом не могущих ничего более сделать. Но скажу вам, кого бояться. Бойтесь того, кто по убиению может ввергнуть в гиену, ей говорю вам, того бойтесь». 반드시 심판이 있다라는 거예요. Это обозначает, что обязательно будет суд. 반드시 심판이 있고 지옥이 있다라는 것을 경고해 주시는 겁니다. Здесь предупреждается, что обязательно будет суд после смерти и будет ад вечный. 이번 집회는 영혼을 준비하기 위한 집회입니다. Этот семинар мы проводим для того, чтобы подготовить душу свою. 이번 집회를 통해서 자신의 영혼을 준비하는 그런 귀한 시간들이 좀 되셨으면 좋겠어요. Хотелось бы, чтобы этот семинар для вас был тем временем, когда вы будете драгоценным временем для вашей души именно. 성경에서는 말씀했습니다. Но в Библии было сказано, 이스라엘이 결국 망했다 하더라도 даже если израильский народ полностью разрушится, 성경에 정해진 형벌의 기간이 끝나게 되면은 반드시 회복을 시켜주겠다. если пройдет время этого промежутка проклятия, обратно Господь даст им благословение восстановления. 우리 시대는 성경에 기록된 그대로 이스라엘이 회복된 모습을 보고 있는 시대입니다. А в наша эпоха, это та эпоха, когда мы вместе с вами можем лицезреть это восстановление, обратное восстановление благословения израильского народа. 신명기 30장 3절에 보면 Второзаконие 30 глава с 3 по 5 стихи. 읽어주세요. «Тогда Господь Бог твой возвратит пленных твоих и умилосердится над тобою, и опять соберет тебя от всех народов, между которыми рассеет тебя Господь Бог твой, хотя бы ты был рассеян до края неба, и оттуда соберет тебя Господь Бог твой, и оттуда возьмет тебя и приведет тебя Господь Бог твой в землю, в которую владели отцы твои, и получишь ее во владение, благодетельствует тебя и размножит тебя более отцов твоих». 여기 말씀하신 대로 Как сказано здесь, 너희 쫓겨난 자들이 하늘가에 있을지라도 거기서 모으실 것이다. даже если до краев земли твои люди будут, соберет их, сказано. 어디에 있던지 간에 너희들을 어떻게든 모아서 너희 땅으로 돌아오게 할 것이다. Где бы вы ни находились, я вас приведу обратно в вашу землю. 그리고 번성케 할 것이다. И также соберетесь. 마지막 때가 되면은 전 세계에 뿔뿔이 흩어졌던 이스라엘 민족들을 싹싹 끌고 모아서 다시 이스라엘 땅으로 돌아오게 하실 건데 В эту эпоху, последнюю эпоху, израильский народ, который был разбросан по всему миру, обратно соберется и вернется к себе на землю. 그리고 모으는 것으로 끝나는 것이 아니라 Но не только лишь тем, что соберется, это все завершится. 더 번성하게 하겠다. Но еще более он восстановит, благодействует. 이 말씀대로 됐을까요? 안 됐을까요? Это слово исполнилось. Все произошло по этому слову или нет? 우리 시대에 이 말씀이 В 이루어졌습니다. нашу эпоху, в наше время это слово исполнилось. 한번 볼까요? Давайте вместе рассмотрим. 자, 이스라엘이 뿔뿔이 흩어졌죠. 2000년 동안. Израильский народ 2000 лет был разбросан по всему миру. 이스라엘이 회복되기 위해선 가장 먼저 무엇이 생겨야 될까요? Для того, чтобы израильский народ восстановился, что же нужно в первую очередь? 나라가 생겨야 되겠죠. Обязательно должна восстановиться страна. 국가가 있어야 되겠죠. Нужна определенно статус страны какой-либо. 근데 2000년 동안 나라가 한 번도 없었어요. Но 2000 лет они жили без статуса страны. Не было у них страны никакой своей. 한순간에 나라가 생길 수 있을까요? В 없을까요? один миг страна сможет основаться или нет? 가능할까요? 불가능할까요? Возможно или невозможно? 있을 수가 없는 일이죠. Это невозможное дело. 네, 성경에는 기록되어 В 있습니다. Библии сказано: 읽어주세요. кто слыхал таковое? Кто видел подобное этому? Возникала ли страна в один день? Рождался ли народ в один раз?
Как Сион едва начал родами мучиться, родил сынов своих. 이 이사야서는 지금으로부터 2700년에 기록된 성경입니다. Исайя — это книга, которая до 2700 лет тому назад была написана. 이스라엘이 회복될 건데 이렇게 회복될 거다. Израильский народ, он восстановится, но восстановится вот таким образом. 그러면서 예를 들고 있습니다. И на примере показывается. 나라가 어찌 하루에 생기겠느냐? Как может возникнуть страна в один день? 민족이 어찌 순식간에 나겠느냐? Рождался ли народ в один раз? 여기서 이제 시온은 이스라엘을 가리키는데 Здесь имя Сион — обозначение Израиля. 여기 뭐라고 예언되어 있냐면 О чем здесь говорится? 시온은 구루하는 즉시 자녀를 낳게 될 것이다. Как Сион едва начал родами мучиться, как Сион едва начал родами мучиться, родил сынов своих. 하나님이 이스라엘을 회복시키는데 이렇게 회복시킬 거다. Когда Господь будет восстанавливать израильский народ, Он сделает это таким способом. 여러분, Уважаемые, 한 여자가 임신을 했는데 одна девушка зачала. 오늘 임신하는데 임신한 그날에 아이를 낳을 수 있을까요? В 없을까요? этот день она зачала, в этот же день она сможет родить? 아이가 나오는데 어떤 아무런 징조 없이 아이가 쑥 하고 나올 수 있을까요? 없을까요? Если ребенок рождается без всяких признаков, без всяких ощущений, он сможет просто появиться на свет. 하지만 이스라엘은 그렇게 나라가 생길 것이다. Но израильский народ, израильская страна таким образом сформируется. здесь. 2600년 동안 나라가 없었는데 2600 лет они жили без своей страны. 하루아침에 짠 하고 생길 것이다. В одно утро они возникнут. 불가능한 일이죠. Это невозможное, невообразимое дело, да? 근데 이스라엘은 이렇게 나라가 생겼습니다. Но израильская страна, она таким образом возникла. 하나님께서 말씀하셨고 Господь сказал, 말씀하신 그대로 이루어 주셨어요. как сказал в этом слове, так и исполнил. 이스라엘이 1948년도 5월 14일에 독립을 했습니다. В 1948 году, 14 мая, они огласили свою независимость. 이 사람이 이스라엘의 초대 대통령 벤구리온이라는 Это 사람인데 человек, Бен-Гурион, это первый премьер-министр Израиля. 오늘부터 이스라엘이 나라가 되었습니다 라고 선포한 거예요. 전 세계에. Он всему миру объявил, что сегодня возникает новая страна, Израиль. 2600년 만에 나라가 생겼습니다. 2600 лет они жили без страны, но в один день возникла она. 이스라엘의 나라가 태어났다, 생겨났다. Создание государства Израиль. 전 세계적으로 굉장한 이슈였습니다. В действительности, по всему миру это было удивительное событие. 자, 여기가 이스라엘인데요. Вот здесь Израиль. 조그맣죠? Вот маленькая, видите, маленькая местность. 로마가 이스라엘을 멸망시키고 이스라엘 사람들을 전 세계에 뿔뿔이 흩었습니다. Когда Римская империя полностью разрушила израильский народ, она разбросала ее по всему миру. 그리고 그 이스라엘에 누가 살았냐면은 팔레스타인 사람들이 살았어요. И в тот момент на этой израильской земле кто жили? Жили палестинцы. 1800년 동안 이스라엘 땅에 이스라엘 사람들은 살지 않았고 1800 лет израильтяне, иудеи, не жили на своей земле. На своей земле их не было. 그곳에 팔레스타인 사람들이 살았어요. На этой территории уже жили палестинцы. 근데 Но 이스라엘 사람들이 израильские люди 1800년 만에 갑자기 와가지고 여기다 딱 깃발 꽂아놓고 여기 우리 땅이다. после прошествия 1800 лет израильский народ пришел на это место, поставил свой флаг и объявил о том, что это их земля. 이스라엘이 독립했다. Израильское государство основалось, 이렇게 한 거예요. независимость. Они говорили так. 거기에 있었던 팔레스타인 사람들이 어떻게 생각했을까요? Тогда люди, которые жили в той местности, палестинцы, как они подумали? 야, 이 사람들이 무슨 소리라는 거지? О чем, что они несут эти? 야, 우리 여기서 1800년 동안 살았어. 1800 лет мы здесь жили уже. 니네들 무슨 근거로 그렇게 얘기하는 거야? От чего, отталкиваясь, вы так говорите? 1800년 전에는 여기가 우리 땅이었어. 1800 лет тому назад эта земля была нашей. 그게 성경에 기록돼 있어. Об этом записано в Библии. 그렇게 나라가 생겼어요. Таким образом, государство основалось в Израиле. 그러니까 팔레스타인이 어땠겠습니까? Тогда палестинцы что сделали? 그리고 이 주변에 보면 다 무슬림들입니다. 아랍 국가들이에요. Если посмотрите, вот эти города, которые находятся вблизи государства, они все мусульманские. 다 유대인들의 적입니다. Восточные. Все те люди, которые противники иудеев. 다음날 바로 전쟁이 일어났죠. На следующее утро возникла война, образовалась. 놀랍게 그런데 Но удивительно, 모든 전쟁에서 승리를 하게 되고 они во всех войнах победили. 지금의 이스라엘 땅을 차지하게 됩니다. Сейчас они овладели этой землей, государством своим. 말이 안 되는 일이 일어난 거예요. Невообразимое дело совершилось. 이 지구상에 일어났던 이 지구상에 일어났던 기적 중에서 가장 큰 기적을
이스라엘의 독립이다라고 사람들은 이야기를 합니다. В этой местности люди говорят, самое чудесное, что происходило в этой местности, это основание государства Израиля. 성경에선 예언했습니다. В Библии было пророчество. 나라가 될 것이다. Израильский народ будет 열방에 государством. 흩어졌던 민족들이 다시 돌아올 것이다. Разбросанные по всему миру, обратно они соберутся. 그 예언이 어떻게 되었죠? Это пророчество, что с ним произошло? 문자 그대로 성취가 되었어요. Как было записано, так и исполнилось. 그리고 성경에서는 전 세계에 흩어져 있던 유대인들이 이스라엘 땅으로 돌아온다라고 예언되어 있습니다. И также в Библии сказано, что все народы, все иудеи, которые разбросаны по всей стране, по всему миру, они соберутся обратно. 지금도 전 세계에 흩어져 있는 유대인들이 지금도 계속해서 돌아오고 있습니다. Также иудеи, которые разбросаны по всему миру и в нынешнее время обратно возвращаются к себе на родину. 뿔뿔이 흩어졌죠? Их полностью разбросало по всему миру. 계속해서 돌아오고 있어요. Все время они возвращаются теперь. 자, 이것이 매년마다 비행기를 통해서 유대로 이스라엘 땅으로 돌아오는 이제 숫자입니다. Это статистика того, каким образом израильтяне, иудеи, возвращаются на самолете каждый год к себе на родину, в Израиль. 계속 증가하고 있습니다. Смотрите, каждый год численность иудеев, которые возвращаются к себе домой, она растет. 이 사람은 지금 이스라엘의 총리죠? Это премьер-министр, нынешний премьер-министр Израиля, 네타냐후 총리입니다. Нетаньяху. 이 총리가 이제 이야기를 하는 거예요. Этот премьер-министр Израиля Нетаньяху, он сделал такое заявление. 전 세계에 흩어져 있는 유대인들에게 Отправил послание всем иудеям, которые живут во всем мире. 이스라엘로 돌아와라. Возвращайтесь в Израиль. 그리고 유대인들이 돌아올 수 있도록 적극적으로 도와줍니다. И для того, чтобы иудеи возвратились к себе на родину в Израиль, они полноценно помогают. 전 세계에 있었던 유대인들이 이스라엘 땅으로 돌아오면은 나라에서 집도 주고요, 땅도 주고, 차도 주고, 평생 먹고 살 수 있도록 도와줍니다. Если иудеи, которые живут в другой стране, либо в другой местности, хотят переехать к себе на родину, дают автомобиль, дают жилище, дают место, дают землю, делают все возможное, делают такие условия для того, чтобы люди могли без всяких преткновений свободно жить. 나라에서 적극적으로 도와주고 있어요. Полностью страна помогает. 근데 이스라엘 민족이 전 세계로 돌아올 때 빈손으로 돌아오는 것이 아닙니다. Но когда израильский народ, когда иудеи будут возвращаться к себе на родину, они придут туда не с пустыми руками. 이스라엘 민족이 돌아오기는 하는데 빈손으로 오는 것이 아니라 열방의 재물과 바다의 풍부를 가지고 돌아온다라고 기록되어 Когда 있습니다. израильский народ будет возвращаться к себе на родину, к себе на землю, они с пустыми руками не придут. Они принесут с собой богатство всех народов и моря. 이 말씀이 진짜 우리 시대에 실감이 나요. Сейчас, в нынешнее время, в нынешнюю эпоху, это слово является удивительным. 먼저 바다의 풍부가 온다라고 그랬죠? Богатство моря обратится к тебе, здесь сказано. 이스라엘은 항상 불만이 있는 것이 있었습니다. У Израиля всегда было недовольствие, только лишь одно. 이제 그것이 무엇이냐면 Какое недовольствие было? 석유는 어디에서 많이 나죠? Нефть. В какой местности больше всего добывается? 중동에서 많이 나죠. Восточная, да? Восток. 근데 유일하게 이스라엘도 중동인데 이스라엘에서만 석유가 나지를 않아요. Восточная часть, там добывается больше нефти, но Израиль тоже входит в территорию Востока, но только лишь в Израиле не добывали 그래서 нефть. 그게 항상 불만이었어요. И всегда у них было сожаление на этот счет. 왜 하나님은 우리를 이러한 땅으로 인도해 주셨을까? Почему же Господь нам даровал эту землю? 그게 항상 불만이었었어요. Всегда у них было сожаление об этом. 근데 갑자기 최근에 Но внезапно 이스라엘 앞 바다에서 굉장히 많은 보물들이 발견된 거 아십니까? вы знаете, что в море, где находится рядом с Израилем, недавно обнаружили месторождение нефти. 어떤 보물일까요? Что обнаружили? 바다의 풍부가 돌아온다라고 했죠? Что было сказано? Богатство моря обратится к ним. 자, 보시면 Если посмотрите. 최근에 이스라엘 앞바다가 보물창고라는 것이 밝혀졌어요. Также нашли рядом, в море Израильском, нашли месторождение нефти. 굉장히 많은 석유와 굉장히 많은 천연가스가 발견이 되었습니다. Действительно большое месторождение, большое количество нефти оказалось там. 세상에서 석유가 제일 많이 나는 나라가 사우디아라비아입니다. Саудовская Аравия является той страной, где добывается больше всего нефти по количеству. 그와 비슷한 양의 석유가 2010년도에 발견이 되었어요. Но в
В 2010 году обнаружили такие месторождения, которые сравнимы с месторождениями Саудовской Аравии. 그리고 그 앞바다에서 100년 동안 쓸 수 있는 가스가 발견이 И 되었습니다. разработали газовое месторождение, которое может использоваться в течение 100 лет. 이스라엘은 항상 가스와 석유를 수입해서 썼었거든요. Потому что Израиль до сих пор использовал газ, покупая его с других стран. 근데 이제는 수출할 수 있는 나라가 되었습니다. Но теперь она стала той страной, которая может продавать газ. 여기가 이스라엘 앞바다입니다. Это вот Израильское море. 수많은 가스와 석유들이 발견이 되었어요. Смотрите, большое количество месторождений нефти. 자, 근데 보십시오. Но обратите внимание, 신기한 거는 удивительное что? 이집트에서는 발견되지 않았어요. Со стороны египетской нету нефти. 레바논에서는 발견되지 않았어요. Вместе Ливана тоже нет. 오직 이스라엘에서만. Только лишь в территориальных водах Израиля было найдено это месторождение. 놀랍지 않습니까? Не удивительно ли это? 이스라엘이 회복해서 돌아올 때 바다의 풍부도 돌아온다라고 예언되어 있습니다. Когда народ Израиля вернется к себе на землю, и им обратится богатство моря, было 그 сказано. 말씀대로 됐잖아요. Как было сказано, так и исполнилось по слову. 그리고 여기는 사해바다입니다. И также Мертвое море. 이 사해바다인데 사해바다는 죽은 바다라고 얘기를 해요. Мертвое море, его прозывают таким Мертвым морем. 왜냐하면 굉장히 낮습니다. Почему? Потому что она в действительности низко находится. 그래서 들어오는 물은 있는데 나가는 공간이 없어요. Есть вход, есть приток, но нету отхода. 그래서 굉장히 짭니다. Поэтому она очень соленая. 그 어느 생물도 살 수가 없습니다. Ни одна живность не может жить внутри этого моря. 너무 소금이 많아서 가만히 있으면 이렇게 뜬다라고 얘기를 해요. Из-за того, что там концентрация соли настолько высока, человек может не тонуть, может просто лишь плавать. 그래서 모든 사람들이 쓸모없는 바다라고 얘기를 했습니다. Поэтому многие люди утверждали, что это бесполезное море. 죽은 바다다. Мертвое море. 그런데 최근에 Но 이 удивительно, 사해바다에서 우라늄을 캘 수가 있습니다. недавно обнаружили, что из этого моря можно добывать уран. 우라늄이 뭐냐면 Что такое уран? 핵전쟁이 일어났을 때 Когда ядерный взрыв происходит. 거기에 대한 피해를 복구할 수 있는 귀한 물질이에요. Для того, чтобы для создания этих ядерных боеголовок, самая нужная вещь – это уран. 그 밖에도 많은 자원들이 발견됐습니다. И также другие составы есть, очень большие другие полезные ископаемые. 그래서 이스라엘 가이드들이 이제 웃기는 소리로 얘기를 하는 И 것이 тогда, когда израильские гиды с улыбкой говорят, 포크레인으로 사해바다를 한번 이렇게 쑥 보면은 그 한 삽이 10만 불 정도의 가치가 된다라고 해요. говорится, что если придет кран, подъедет к этому морю, один раз, если ковшиком своим возьмет, ценность этого ковшика будет $100 000. 보물창고예요. Просто лишь, и если он заберет там месторождение снутри. 보십시오. 핵전쟁 피해 복구 물질이 이스라엘의 사해바다에 있습니다. Ведется работа по изготовлению ядерного оружия в Мертвом море. 근데 사해바다 보물은 미국, 영국, 프랑스 세 개 국가의 재산보다도 더 많다라고 해요. Но сокровища Мертвого моря в Израиле 3 раза больше, чем все богатство Соединенных Штатов Америки, Великобритании и Франции вместе взятых. 어떤 학자는 Один ученый 로마 시대에서부터 전 세계 사람들이 이제 나라에서 돈을 뽑았는데 그 돈을 다 줘도 사지 못한다라고 합니다. Римская империя брала дань со всего человечества, со всех уголков земли. Но если собрать даже все эти деньги, которые они брали, нельзя купить это Мертвое море, говорят. 바다의 풍부가 돌아온다라고 그랬죠? Было слово, что богатство моря обратится к ним. 우리 시대에 돌아왔습니다. В наше время, в нашу эпоху это произошло. 그리고 열방의 재물을 가지고 온다라고 그랬죠? И сказано, что богатство народов придет к ним. 보십시오. 세상에서 유명한 회사들은 거의 다 유대인 겁니다. Уважаемые, вот если обратите внимание, самые известные компании на этой земле являются все иудейскими. 누구나 알 수 있는 회사죠? Это компании, которые, наверное, каждому известны. 다 유대인 거예요. Все иудейские. 세상에서 유명한 방송사 다 유대인 겁니다. Также телеканалы известные, издания также принадлежат иудеям. MBC, CNN 다 유대인 NBC, 거예요. CNN, все они являются совладельцами, и этих компаний являются иудеи. 뉴욕 타임스, New York Times, 더 Wall 월스트리트
저널, Wall Street Journal, 그리고 또 워싱턴 포스트. Washington Post. 다 유명한 신문사들, 다 유대인 거예요. Все эти известные издания являются иудейскими. 세계적인 영화사 다 유대인 겁니다. Кинематография также полностью принадлежит 디즈니도 다 иудеям. 유대인 거예요. Disney тоже принадлежит иудеям. 윈도우, 인텔, 구글, 페이스북 다 유대인 거예요. Windows, Google, Intel и Facebook также иудейские. 비슈케크에 이 KFC 가면 사람들이 그렇게 많은데 В Бишкеке, если посетите такое место быстрого питания KFC, настолько там много людей. KFC, 콜라, 펩시, 던킨도너츠 다 유대인 거예요. Макдоналдс, KFC, Pepsi-Cola, все принадлежит иудеям. 세계적인 항공사 다 유대인 거예요. Также авиационная промышленность полностью принадлежит иудеям. 중동에서 석유를 뽑아 올리지만 석유 컴퍼니는 다 유대인 거예요. Если хоть и добывают в Ближнем Востоке эту нефть, но хозяева этих нефтяных компаний иудеи. 리바이스, 나이키 다 유대인 거예요. Известные брендовые одежды тоже являются иудейскими. 우리가 알만한 회사들은 다 유대인 겁니다. Все компании, которые для нас известны, также все иудеям принадлежат. 세상에서 가장 돈이 많은 10명도 유대인이에요. Самые богатые люди в этом мире, которые занимают первые 10 строчек, также являются иудеями. 이 사람은 미국 역사상 가장 부자였었던 록펠러입니다. Это Рокфеллер. Это тот человек, который был самым богатым человеком в Соединенных Штатах Америки. 석유를 통해서 부자가 되었죠. Он через нефть стал богатым 이 사람도 человеком. 유대인이에요. Он тоже иудей. 근데 이 사람하고 비교할 수 없을 만큼 더 큰 부자가 있습니다. Но есть еще один богатый человек, который не сравним с этим. 그 사람이 누구냐면은 Кто это? 로스차일드 가문이에요. Это семейство Ротшильдов. 이 로스차일드 가문이 얼마나 부자냐면은요. Семейство Ротшильдов. Насколько же они богатые? 세상에 있는 모든 사람들한테 5,000불씩 나눠줄 수 있는 돈을 가지고 있다라고 Настолько 합니다. у них есть богатство, что они каждому человеку на этой земле могут раздать по $5000. 굉장히 부자죠. Это настолько богатые люди. 곡물 시장들도 유대인들이 장악하고 있어요. Также управление 5 основных компаний являются евреями. 세상에서 돈 버는 것만큼 유대인을 따라갈 수 있는 사람들이 없습니다. Нету людей, которые бы могли посоревноваться по зарабатыванию денег с иудеями. 근데 그 이유가 무엇일까요? В чем же эта причина? 성경에 기록되어 있습니다. В Библии записано. 하나님께서 특별히 이스라엘 민족들에게 재물을 얻을 수 있는 능력을 주셨다라고 기록되어 있어요. Но чтобы помнил Бог твоего, ибо Он дает тебе силу приобретать богатство. Он дал им возможности и силу. 하나님께서 그렇게 해주셨어요. Господь так сделал и дал им эту силу приобретать богатство. 제가 어저께 말씀드렸죠? Я вчера вам сказал, 이 성경이 하나님의 말씀인지 어떻게 아냐? каким образом мы можем узнать, что это Слово Божие. 질문할 수 있습니다. Можете задаться таким 누구나 вопросом. 그렇게 물어볼 수 있죠. Каждый человек может задаться таким вопросом. 거기에 대한 답으로 하나님께서 Но на 말씀하셨습니다. этот вопрос Господь отвечает таким. 증언과 성참이 없으면 하나님이 말씀하신 것이 아니다. Если нет исполнения этого пророчества, тогда это не Слово Божие. 선지자가 방자히 말한 것이니까 그의 말을 두려워하지 말아라. И не верь этому пророку, потому что он сказал по дерзости своей. 하나님의 말씀은 하나님의 말씀이라면 거기에 따른 증거가 분명히 존재를 하는데 Если это слово является Словом Божьим, к этому обязательно должно прилепиться исполнение этого слова. 특별히 증언과 성참이다라고 얘기를 했습니다. Пророчество и исполнение должно быть. 보십시오. Давайте посмотрим. 성경에선 예언했습니다. В Библии сказано пророчество. 열방에 흩어졌던 민족들이 돌아오게 될 것이다. Разбросанные по всему миру, эти народы вернутся обратно в израильскую землю. 예언하셨죠? Было пророчество, 문자 그대로 성취되었습니다. есть и исполнение, так же, как записано. 돌아올 때 바다의 풍부를 가지고 돌아올 것이다라고 예언했습니다. Когда они возвратятся к себе на землю, сказано, что богатство моря обратится к 그 ним. 말씀이 우리 시대에 В 성취되었습니다. нашу эпоху это слово также исполнилось. 그리고 열방의 재물을 가지고 돌아올 것이다 라고 예언하였죠. Также было пророчество, богатство народов придет в Израиль. 우리 시대 문자 그대로 В 성취되었습니다. нашу эпоху это пророчество также исполнилось. 그리고 에스겔 36장 34절로 35절에 보면 Если посмотрим Иезекииля 36 глава с 34 по 35 стихи, 이스라엘 민족이 전 세계로 흩어져서 살아갈 때 이스라엘 땅에서는 다른 민족들이 살게 되었어요. когда израильский народ свыше 2000 лет жили в других странах, были разбросаны по всему миру, на этой земле жили другие народы. 그리고 그 땅은 황무해졌고 Эта земля опустошилась, стала пустынной. 근데 성경에서는 그 땅이 다시 에덴 동산처럼 회복될 것이다 라고 예언하고 Но в Библии сказано, что эта земля обратно станет как земля
эдемское, райское. 황무했던 땅에 다시 건축물이 들어올 것이고 Говорится, что разоренные города будут укреплены и населены. 멋지게 살아갈 것이다라고 예언되어 있습니다. Здесь было пророчество о том, что они будут красиво 그 жить. 말씀대로 지금 이스라엘 땅이 풍요롭게 되었어요. А сейчас, как записано в этом слове, израильская земля изменилась. 이스라엘은 원래 이런 황무한 땅입니다. Израильская земля, на самом деле, почва ее является таковой. 사막이에요. Это пустыня. 비가 내리지 않습니다. 잘. Там дождей нету. 그리고 비가 내리더라도 땅이 비를 잘 흡수하는 땅이라 가지고 식물과 생물이 살 수가 없어요. Даже если будет там дождь, но почва она такова, что она сразу впитывает эту воду, и нету возможности для орошения для растений. 이스라엘 땅이 완전히 황무지인데 이렇게 땅을 갈고 일구기를 시작을 합니다. Настолько была пустынной и каменистой эта земля, но израильский народ начал возделывать эту землю. 그래서 땅을 자꾸만 바꿔 넣었어요. 조금씩 땀 흘리며 수고하면서. Трудом и потом они потихоньку изменяли свою землю, возделывали ее. 그래서 황무지를 읽어서 적박굴에 땅으로 만들었습니다. Таким образом, и они сотворили землю, в которой течет молоко и мед. 비가 내리지 않는데 그럼 물은 어떻게 공급을 받았을까? Там нету дождей. Каким образом они тогда питали эти растения водой? 이스라엘은 갈릴리 호수라는 곳이 있는데 Галилейское озеро находится в Израиле. 이 물을 끌어서 전국에다가 물을 다 공급을 하는 거예요. И сделав такие арыки для того, чтобы подпитывать водой, они сделали систематически, построили это все. 그래서 이스라엘에 가보면 나무 한 그루 한 그루, 꽃 한 송이 한 송이 이런 호수들이 있습니다. Если посетите Израиль перед каждым деревом, над каждым деревом лежат такие шланги. 그래서 한 방울 한 방울씩 물을 주고 있어요. Таким образом, покапельное орошение идет. По капле они дают воду. 이렇게 Таким образом. 한 송이 한 송이 Каждому цветку по своему питанию. 이렇게 한 방울 한 방울씩 물을 이제 땅에다 주는 거예요. В этом шланге есть такие дырочки. По капле даются. Капельное орошение называется. 그래서 전 세계에서 농사 짓는 기술이 가장 뛰어난 나라가 어딘 줄 아십니까? И знаете, какая же страна, где земледельство и сельское хозяйство очень развито? 이스라엘이에요. В Израиле. 한국도 경제가 어려울 때 이스라엘 가가지고 이 기술들을 배워가지고 왔다라고 해요. Когда в Корее было трудно с земледельством, сельскохозяйством, говорят так, что они ездили в Израиль учиться, набираться опыта у них. 이런 이제 스프링클러 이런 것들도 다 이스라엘이 발명한 거예요. И такие брызговики, которые используются, оросители, которые используются, придумали евреи. 땅을 비경하는 경작하는 능력을 하나님이 이스라엘 민족들에게 주신 겁니다. Также Господь дал им силу для того, чтобы они могли возделывать эту землю, преобразовывать ее. 또 세계에서 과일 맛이 제일 좋은 곳이 하필이면 또 이스라엘이에요. Самые вкусные плоды, самые вкусные фрукты, которые есть на этой земле, находятся в Израиле. 생산하는 과일의 70%를 다 수출한다라고 합니다. Говорится, что 70% полностью добытого они на экспорт увозят. 그리고 유럽의 꽃을 가장 많이 수출하는 나라가 또 이스라엘이에요. И также, куда экспортируется самый главный экспортер цветов в Америку, 유럽에. в Европу, это Израиль. 이렇게 황무했던 땅이었었는데 Она была действительно пустой землей. 어떻게 이스라엘이 이렇게 바뀌어버리게 됐을까요? Каким образом Израиль так мог измениться? 하나님이 그렇게 된다라고 말씀하셨잖아요. Потому что Господь сказал, что так произойдет. 나 여호와가 말하였으니 이루리라. Как я сказал, Бог так и исполнится. 말씀하신 그대로 이루어 주신 거예요. Как Он сказал, так и исполнилось. 황무했던 땅이 지금은 에덴 동산과 같이 바뀌었습니다. Бесплодная пустая земля преобразилась как сад Эдемский. 황무하고 사람이 살지 않았던 이스라엘에 건물이 만들어지고 사람이 살기 시작했어요. Опустелые, разоренные города будут укреплены и населены. 하나님께서 무너진 곳을 건축하게 하시고 사람들이 살게 하신다라고 말씀하셨습니다. Сказал, что построить разрушенные и насадить, чтобы видели, что там живут уже люди. 나 여호와가 말하노니 이루리라. Я, Господь, сказал и сделал. 하나님이 말씀하셨고 Господь сказал. 말씀하셨기 때문에 그대로 이루어 주셨습니다. Из-за того, что Он сказал это слово, так и исполнил. 이랬던 땅이 이렇게 변화됐습니다. Эта земля, которая была таковой, стала таким. 이와 같이 변했죠. Таким образом она изменилась. 자, 여기 보시면 Если посмотрите, 구글 지도인데요. это Google карта. 여기가 지금 애굽이에요. Это 이집트입니다. Египет, территория Египта с этой стороны 여기 слева. 지금 사막이에요. 사막. Это пустыня. 원래 이스라엘도 똑같은 사막입니다.
Территория Израиля, местность Израиля, она является такой же. Почва у них одинаковая, пустынная. 어떻게 변했습니까? Но каким образом она изменилась? Посмотрите. 초록초록하게 변했죠. Она потихоньку зеленеть начала. 이러했던 땅이 말씀 그대로 에덴 동산과 같이 변했습니다. Пустая земля, пустынная земля стала как сад Эдемский изменилась. 성경에는 예언했습니다. Было пророчество в Библии. 황무했던 땅이 에덴 동산과 같이 변하게 될 것이다. Земля будет восстановлена и станет как сад Эдемский. 그 말씀 그대로 이루어졌어요. Это слово, это пророчество исполнилось так. 그리고 여기서 하나님이 여기서 이사야 60장 10절 말씀을 보면 Исайя 60 глава 10 стих. 내가 노하여 너를 쳤으나 읽어주세요. Когда сыновья иноземцев будут строить стены твои. 하나님이 이스라엘을 쳤습니다. Сказано, что и цари будут служить тебе. 예수님을 배척하고 불순종함으로 인해서 Через непослушание перед Господом израильский народ был наказан. 하지만 하나님께서 불쌍히 여겨주시고 은혜를 베풀어 주셨죠. Но Господь жалился над ними, по милости своей сделал это. 그래서 이방 왕들이 유대인들을 위해서 봉사하게 될 것이다. И сказано, что другие цари начнут служить ради иудеев. 다른 말로 하면 무엇입니까? Другими словами, как можно перефразировать? 우리 말로 하면 어떻게 표현이 될까요? 우리 시대 말로 하면 Нынешним сленгом, если сказать, как можно? 다른 나라의 대통령들이 유대인들을 섬길 것이다. Другие президенты других стран будут служить народу израильскому. 이게 무슨 말이냐면 Это о чем говорит? 하나님께서 이렇게 역사를 정해주셨다라는 거예요. Сказано, что Господь предопределил уже историю. 유대인들이 이 세상에 있는 모든 돈줄을 꽉 잡고 있습니다. Израильский народ и иудеи держат у себя в руках финансовое положение всего мира. 정치는 뭐가 없으면 할 수가 없죠? В нынешнюю эпоху, что невозможно в политике также, что невозможно делать, если чего не будет. 돈이 없으면 할 수가 Если 없어요. денег не будет, ничего невозможно сделать. 모든 정치인들이 유대인에게 잘 보이기 위해서 노력합니다. Поэтому многие политики стараются быть услужливыми ради иудеев. 미가서 4장 7절에 보면 Михея 4 глава 6 по 7 стихи. 이스라엘 민족을 강한 나라가 되게 하겠다라고 예언했습니다. Было пророчество, что израильский народ станет сильным народом. 보시면 Если вы видите, посмотрите. 세계 최고의 강국이 미국입니다. Самая сильная страна в этом мире считается сейчас Соединенная Америка. 근데 유대인들은 미국의 2%예요. Но иудеев там только лишь 2%. 근데 미국을 지배하는 사람들이 실제로 유대인입니다. Но на самом деле, по факту, кто управляет Америкой, 2% иудеев. 미국의 인구의 2% 힘은 최강이라고 그러죠. 2% населения Америки составляет евреи. 미국 의회 행정부는 유태인 손에 놀아나고 있다고 합니다. Административный ресурс Соединенных Штатов Америки находится в руках иудеев. 유대인들이 미국 전체에다가 후원하고 있는 정치 자금이에요. И эта статистика, каким образом иудеи контролируют Соединенные Штаты Америки. 어마어마합니다. Действительно, они полностью подконтрольны. 그러니까 정치인들이 유대인의 말을 안 들을 수가 없어요. Они не могут не слушать слов иудеев. 여기 특별히 AIPAC이라고 하는 유대인의 정치 후원단체입니다. И также есть организация, объединенная организация под названием IPEC. 대통령이 되기 위해서는 이곳에서 연설을 해야 돼요. Для того, чтобы стать президентом Америки, нужно здесь выступить обязательно. 오바마도 보이고, Обама, 클린턴도 보이고, Хиллари Клинтон, 힐러리도 보이고, 고든도 보이고. как его звали, не знаю. 주된 연설의 내용은 뭐냐면 В чем же заключается смысл выступления их? 이스라엘에게 감사하고 Благодарим Израиль. 우리는 이스라엘의 친구고 Мы являемся партнерами и друзьями 우리는 Израиля. 이스라엘을 끝까지 지켜주겠습니다. Мы до конца будем сохранять Израиль, будем оберегать ее. 트럼프도 마찬가지고요. Трамп также выступал на этой организации. 잘 보이고 Для того, чтобы услужиться им перед ними. 잘 좀 봐주세요. Немножко обратите на меня внимание. 여기서 트럼프가 이렇게 연설했습니다. Трамп сказал такие слова. 이스라엘은 우리의 영원한 친구입니다. Израиль наш вечный друг. 자, 보시면 미국뿐만이 아니에요. Не только лишь
Америка. 아시아에서도 유대인의 힘은 대단합니다. Пренебрежение иудеев также в Азии. Также в Азии они имеют свое влияние. 중국의 등소평 아시죠? 등소평도 유대인이었다라고 Также 얘기해요. в Китае Дэн Сяопина же все прекрасно знаете, Дэн Сяопин также являлся евреем, говорят. 러시아도 마찬가지입니다. Также и в России. 러시아에 한 40만 명 정도의 유대인이 살아간다라고 В 하는데 России говорят, что 400 тысяч евреев живут. 러시아는 슬라브족이 대부분이죠. В действительности славянское население же живет в России. 근데 중요한 건 다 유대인이 잡고 있습니다. Но все контролируют все иудеи. 1800만 명의 유대인이 세계를 쥐락펴락한다. 18 миллионов иудеев контролируют весь мир. 여기 이스라엘의 총리가 이제 암살을 당했어요. И получилось так, что президент на тот момент умер Израиля. 근데 세계에서 힘과 권력이 있는 많은 사람들이 장례식장에 왔습니다. Прошли похороны политика похороны в Израиле, и все известные политики приехали туда. 다 세계를 대표하는 사람입니다. Это 유명한 사람들이죠. Все это знаменитые люди, которые управляют политикой в этом мире. 한국의 대통령이 죽었을 때가 있어요. Было время, когда в Корее умер президент. 그때 여기 있는 사람 한 명도 안 왔습니다. Здесь находящийся ни один человек тогда не приехал на похороны президента Кореи. 만약에 키르기즈스탄의 대통령이 죽으면 어떻게 될까요? Если президент Кыргызстана умрет, что будет? Как вы думаете? 여기 있는 사람 한 명이라도 올까요? Из этих находящихся здесь людей один хотя бы приедет? 그렇지 않아요. Конечно же нет. 다윗의 별이 세계를 지배한다. Звезда Давида управляет всем миром. 다윗의 별은 이스라엘을 말합니다. Звезда Давида — это обозначение Израиля. 이스라엘이 지금 세계를 지배하고 있어요. Израиль полностью контролирует весь мир. 자, 올해 노벨상도 유대인들이 휩쓸었다. Еврейская Нобелевская премия. В этом году 6 из 8 победителей евреи. 수상자 8명 중에 6명이 유대인이다. 6 из 8 являются победителями иудеи. 노벨상 받기 굉장히 힘들죠. Получить Нобелевскую премию настолько трудно. 키르기즈스탄 노벨상 받으신 분 혹시 В 계실까요? Кыргызстане есть один человек, который получил бы Нобелевскую премию. 한국은 한 명 있어요, 한 명. В Корее есть один человек. 그것도 그냥 평화상, 평화. Это 평화상, 평화롭게 하다, 평화. и то там не такая значимая премия. 뭐 과학적인 뭐 기술 이렇게 해서 노벨상 탄 사람은 한 명도 없어요. Нет в Корее ни одного человека, который бы посредством науки или изобретения чего-то получил Нобелевскую премию. 근데 보십시오. Но посмотрите, 전체 노벨상의 22%가 유대인이에요. 22% всех лауреатов Нобелевской премии, это премии были евреи. 자, 보시면은 전 세계 인구의 0.2%입니다. Процентное соотношение всех иудеев в этом мире 0,2%. 그런데 노벨상 수상자의 20%가 유대인이고 Но 20% тех людей, которые обладали Нобелевской премией, Нобелевской премией, их 20%. 미국에서 가장 유명한 대학교의 20%의 학생들이 유대인이고 И самое известное учебное заведение в Америке, самое известное, можно сказать, 20% обучающихся там евреи, иудеи. 거기에 30%가 유대인들이 교수로 있어요. И 30% там преподаватели, кто работает. 그리고 전체적으로 가장 부자 중에서 30%가 유대인이랍니다. И все из богатых всех людей, кто находится в этом мире, 30% составляют иудеи. 이 세상 인구의 몇 프로라고요? Какое процентное соотношение иудеев в этом мире, я сказал? 0.2%. 0,2%. 그 조그만 민족이 모든 것들을 다 가지고 있어요. И эта маленькая нация овладела такими большими процентными соотношениями в других местах. 하나님께서 2600년 전에 말씀하셨습니다. 2600 лет тому назад Господь сказал такое пророчество. 이스라엘이 강한 나라가 되게 하겠다. «Сделаю тебя сильной нацией». 그 말씀대로 어떻게 되었죠? Это слово, что с ним произошло? 이루어졌어요. Оно исполнилось. 이래도 하나님의 말씀이 아닙니까, 성경이? Разве, рассматривая даже это, Божье Слово, не является ли Библия это Слово Божьим? 어떻게 이런 내용들을 사람이 이루고 할 수가 있겠습니까? Каким образом такие смыслы, такие вещи могли быть записаны только лишь человеком? 성경은 하나님의 책에 틀림이 없습니다. Нету сомнения в том, что Библия это Слово Божие. 자, 환상 중에서 하나님이 에스겔에게 골짜기를 보여주셨습니다. Среди пророков пророку Иезекиилю Господь показал такое видение. 에스겔은 이제 하나님의 선지자예요. Иезекииль это пророк Божий. 근데 그 골짜기에 수많은 마른 뼈들이 있었어요. Но в этом видении, на этом поле
валялись большое количество костей. 많은 뼈들이 이렇게 다 바닥에 그냥 흩어져 있는 Вот 거예요. на земле разбросано большое количество костей. 그러니까 하나님이 에스겔에게 물었습니다. Тогда Господь спросил у этого пророка Иезекииля: 에스겔아, Иезекииль, 이 뼈들이 살겠느냐? могут ли оживут ли кости сии? 에스겔이 답했어요. Иезекииль сказал ему: 하나님께서 아시겠죠. Господи Боже, Ты сам знаешь. 그러니까 하나님께서 말씀하셨습니다. Тогда Господь сказал ему: 그러면 대신 명령을 내려보아라. тогда от моего имени прикажи. 그러니까 이에 내가 명을 쫓아 대언하니 읽어주세요. Я изрек пророчество, как повелено было мне, и когда я пророчествовал, 그래서 하나님의 명령을 쫓아가지고 에스겔이 대언을 하니까 뼈가 제자리를 찾아가는 거예요. с того момента, когда Иезекииль дал такое пророчество, дал такое повеление, эти кости начали собираться воедино. 그리고 뼈에 살이 붙고 생기가 드러나서 살아나게 된 거예요. И как он повелел, эти кости ожили и стали на ноги свои и начали обличаться в кожу. 그리고 아주 큰 군대가 되었습니다. И возникло великое полчище. 이게 도대체 무슨 뜻일까? О чем это говорит? Какой же смысл в этом скрыт? 그러니까 하나님께서 무엇인지 직접 말씀해 주셨어요. Что-то Господь сказал этому Иезекиилю. 같이 한번 읽어볼까요? Давайте вместе прочитаем. «И сказал он мне: Сын человеческий, кости сии весь дом Израилев. Вот они говорят: иссохли кости наши, и погибла надежда наша. Мы оторваны от корня». 이 뼈가 누구라고요? Кто эти кости? 이스라엘 백성들이다. Израильский народ. 그들은 우리 스스로가 망했다라고 생각하면서 살았어요. Израильский народ они сами думали, что нету надежды на восстановление своего. 2000년 동안 뿔뿔이 흩어졌습니다. 2000 лет они жили разбросаны по всему миру. 가는 곳마다 죽음이 따라다녔어요. Где бы они ни находились, преследовала их смерть. 절대로 살아갈 수 있는 소망이 없다라고 생각을 Они 했습니다. думали, что нету никакой надежды на жизнь нормальную. 옆에 있던 누군가가 독립에 대한 운동을 하고 있어요. Кто-то рядом может тренируется. 그러면은 그 옆에서 지켜보던 친구가 울었다라고 합니다. Говорят, что один друг тренируется, а другой плачет рядом. 왜 울었을까요? Почему рядом стоит? 마음이 감동이 되어서요? Из-за того, что у него сердце болело из-за... 아닙니다. Нет. 우리 친구가 드디어 미쳤구나. Оказывается, наш друг с ума сошел. 그들 스스로도 절대로 민족이 회복될 수 있다라고 생각하지 않았습니다. Они даже сами у самих не было надежды на свое восстановление. 골짜기에 가득했던 해골처럼. Точно так же, как и эти иссохшие кости лежали. 그런데 죽은 사람이 살아나서 무덤을 열고 나온 것처럼 Но точно так же, как мертвый человек встанет и выйдет из своего гроба, 성경에서는 망했던 이스라엘이 살아나서 이스라엘 땅으로 돌아갈 것이다라고 예언했습니다. точно таким же образом израильский народ восстанет и прибудет в свою землю, сказано было такое пророчество. 완전히 마른 뼈처럼 망했던 이스라엘이 Точно так же, как израильский народ был разрушен, как эти кости валялись обездвиженные. 2600년 만에 살아나서 지극히 큰 군대와 같이 되었습니다. После промежутка 2600 лет они превратились в сильное полчище. 2600년 전에 이 모습을 예언하셨습니다. 2600 лет тому назад этот образ был в пророчестве. 나 여호와가 말하였으니 이루리라. Я Господь сказал, я сделаю. 언제 예언하셨습니까? Когда Он сказал об этом пророчество, когда было? 2600년 전에. 2600 лет тому 그 назад. 말씀이 언제 А 이루어졌습니까? это слово когда исполнилось? 우리 시대. В нашу эпоху, в наше время. 여러분들 지금 일어난 상황들이에요. Уважаемые, сейчас все это исполнилось. 우리 눈으로 보고 있는 시대입니다. Мы живем в ту эпоху, когда можем лицезреть сами своими глазами это. 성경에 보면은 Если в Библии посмотрим, 죽었던 나사로를 예수님이 살리신 사건이 기록되어 있습니다. событие было, каким образом Господь Иисус воскресил Лазаря. 죽었던 사람을 살리는 것이 기적입니까? Удивительно, или чудо заключается в том, чтобы воскресить этого мертвого человека. 아니면 2600년 동안 나라가 없다가 한순간에 나라가 생기고 가장 세상에서 강대한 나라가 되고
Или является чудом то, что собрать разбросанный по всему миру 2600 лет, разбросанный по всему миру израильский народ обратно, восстановить его 이 세상의 꼭대기 위에 있는 민족이 되는 것이 더 큰 기적입니까? и поставить их на вершину всего мира? Или это является еще большим чудом? 성경은 기적이에요. Конечно же, Библия это чудо. 이스라엘의 회복은 정말 하나님이 살아계시다라는 것을 증거할 수밖에 없는 확실한 증거입니다. История израильского народа, записанная в этой книге, конечно же, нам может свидетельствовать о том, что Библия является истинной книгой. 하나님은 정말로 살아계셔요. И то, что Господь на самом деле живой Бог. 자, 그런데 이스라엘의 회복이 우리와 무슨 관계가 있습니까? Тогда могут задаться таким вопросом, какое отношение имеет к нам восстановление Израиля? 관계가 너무나도 있습니다. Отношение к нам большое имеет. 하나님께서는 이스라엘의 회복을 통해서 우리에게 알려주시고 싶은 것이 있으셔요. Через восстановление израильского народа Господь хочет до нас донести кое-что. 무엇이냐면 Что это? 이스라엘 회복에 우리와 무슨 관계가 있을까? Какое же отношение имеет к нам восстановление Израиля? 이방인의 때가 끝나가고 있음을 알려줍니다. Это говорит нам, что время язычников подходит к концу. 성경에 보면 이방인의 때가 있습니다. Если в Библии посмотрим, есть время завершения времени язычников. 이스라엘 민족들이 예수님을 배척함으로 인해서 하나님으로부터 주어지는 축복이 이방인으로부터 넘어가게 되었어요. Посредством отвержения иудеев, от того, что иудеи не послушались и отвергли Иисуса, эта благодать перешла от иудеев полностью к язычникам. 누구나 믿기만 하면 하나님으로부터 복을 받는 시대가 이방인의 때입니다. Сейчас мы живем в эпоху языческую, в эпоху времени язычников, когда каждый человек имеет возможность получить эту благодать. 근데 이방인의 때가 끝이 나면은 Но, 그 누구도 구원을 받을 수가 없습니다. но когда завершится это время язычников, никто не сможет получить эту благодать. 이스라엘의 회복은 Восстановление Израиля 이방인의 때가 끝나가고 있음을 알려주고 있습니다. для нас показывает время кончины времени и века язычников. 왜 이스라엘을 하필이면 우리 시대에 회복시켜 주셨을까요? Но почему же Господь тогда в нынешнее время, вот это нашу эпоху восстановил этот Израиль? 이방인의 때가 끝나가고 있음을 알려주시는 겁니다. Через это Господь показывает, что завершается время язычников, приходит к завершению. 여기 보시면 Если здесь посмотрите, 예루살렘은 영원히 밟히는 것이 아니라 언제까지냐? 이방인의 때가 차기까지라고 되어 있습니다. Иерусалим будет попираем язычниками, доколе не окончатся времена язычников. 바꿔 말하면 이방인의 때가 차면 예루살렘은 더 이상 밟히지 않는다라는 거예요. Другими словами, когда окончится время язычников, тогда закончится преткновение и попирание Иерусалима. 근데 우리 시대에 놀라운 일이 벌어졌죠? Но в нынешнее время удивительное событие произошло. 이스라엘이 독립을 하고 예루살렘을 되찾게 되었습니다. Израильский народ, он объявил свою независимость и приобрел этот город Израиль. 이제는 이스라엘 민족들이 예루살렘을 밟고 있어요. Сейчас Израиль овладел Иерусалимом. 그런데 제일 중요한 자리는 밟고 있지를 못하고 있습니다. Но сейчас они не могут овладеть самым важным местом. 제일 중요한 자리가 어디일까요? Где же самое важное место? 바로 이곳입니다. Это здесь. 원래 이곳이 솔로몬 성전이 있었던 자리인데 Это место, где раньше стоял замок царя Соломона. AD 70년경에 로마의 군대에 의해서 완전히 무너지게 В 되었고 70 году нашей эры римскими солдатами этот замок был полностью разрушен. 이스라엘 사람들이 뿔뿔이 흩어져서 살아가는 동안에 이곳에 아랍 사람들이 들어오게 되었어요. В тот момент, в тот промежуток времени, когда израильский народ полностью был разбросан по всему миру, сюда вошли арабские люди и начали там жить. 그래서 이 자리에 와가지고 회교 사원을 여기다가 딱 지어버렸습니다. И пришли на это место, и именно на этом месте воздвигли свою мечеть. 그래서 이곳에서 알라신을 섬기고 있어요. Теперь в этом месте служат Аллаху. 이스라엘 땅에서 무슬림이 예배를 하고 있습니다. Сейчас в Иерусалимском месте служат, мусульманская вера также есть. 그러니까 지금 이방인의 때가 다 끝난 것은 아닌데
Сейчас, нынешнее время, конечно же, это не то время, когда пришло полностью завершение языческого времени. 다 끝나가고 있다라는 증거예요. Это доказательство того, что оно приближается к завершению. 가장 중요한 자리를 이스라엘이 밟게 되면 Если Израиль овладеет самым главным местом вот этим, 그때 이방인의 때는 완전히 끝나버리게 되는 겁니다. тогда время язычников полноценно завершится. 자, 그리고 예수님의 회복이 우리와 무슨 관계가 있느냐? Тогда какое же отношение еще имеет к нам восстановление Израиля? 이스라엘의 회복은 세상 끝이 다가오고 있다라는 것을 말하고 있습니다. Восстановление израильского народа для нас показывает завершение кончины мира сегодня. 이스라엘 민족이 이스라엘 땅에 들어오는 것과 세상 끝은 연결이 되어 있습니다. Потому что пришествие израильского народа на свою землю, восстановление израильского народа нам говорит о том, что приходит завершение, конец этого мира. 하나님이 이스라엘을 괜히 회복시켜 주시는 것이 아닙니다. Господь не просто так восстанавливает израильский народ. 이스라엘을 회복시켜 주신 이유는 이 세상의 끝이 얼마 안 남았다라는 것을 경고해 주시는 거예요. Причина восстановления израильского народа, чтобы показать, через это приходит завершение этого мира. 성경에 보면 Если в Библии 신명기 рассмотрим, 4장 30절에 보면 Второзаконие 4 глава 30 стих. 끝날에 내가 내 하나님 여호와께로 돌아온다라고 말씀했습니다. Сказано, впоследствии времени обратишься ко мне. 이스라엘이 환란을 당하다가 끝날에 이스라엘 땅으로 돌아오게 되어 있어요. Когда ты будешь в скорби, когда уже последнее время придет к своему завершению, тогда ты вернешься в свой город. 언제라고요? Когда? 끝날에. Последнее время. 분명히 성경에는 이 세상에 끝날이 있다라고 기록되어 있습니다. В Библии сказано, что есть определенно завершение времени сего. 그래서 호세아서에 보면 마지막 때에 이스라엘이 이스라엘 땅으로 돌아온다라고도 기록되어 있습니다. И также записано, что израильский народ вернется в последнее время в свою страну. 그래서 이스라엘 민족을 하나님의 시계라고 얘기를 해요. Поэтому говорят, что израильский народ является Божьим временем, показателем Божьего времени. 시계를 보면 지금이 몇 시인지 알 수가 있죠? Если вы посмотрите на часы, вы сможете узнать, какое сейчас время. 마찬가지로 이스라엘의 역사를 보면은 지금 우리 시대가 어느 때인지를 정확하게 알 수가 있다라는 것입니다. Но когда вы обратите внимание свое на израильский народ, тогда вы сможете понять, в какую эпоху вы сейчас живете. 그리고 예수님이 언제 오시느냐? И когда же придет Иисус. 이스라엘의 나라가 되고 예수님께서 재림하신다라고 성경에는 기록되어 В 있습니다. Библии записано, когда израильский народ восстановится как государство, как страна, тогда придет на эту землю Иисус. 이스라엘 민족들이 왜 이스라엘 땅으로 돌아오느냐? Почему же израильский народ возвращается к себе на родину? 전 세계에 있는 사람들에게 이 세상의 끝이 얼마 안 남았다라는 것을 경고해 주는 것입니다. Через это показывается наглядно, что заканчивается время жизни этого мира. 지금 우리 시대가 살고 있는 시대가 어느 때라고요? В какую эпоху живем мы сейчас? 끝이 다가오는 시대입니다. Это эпоха, которая приходит к своему завершению. 그것을 성경을 통해서 분명히 밝혀주시는 거예요. Через это нам явно показывает эта Библия. 그렇기 때문에 이스라엘의 회복은 우리와 이스라엘의 회복이 우리와 무슨 상관이 있어? 이게 아니다라는 것입니다. Поэтому восстановление израильского народа не должны так думать, что восстановление израильского народа ко мне не имеет никакого значения. 이스라엘의 회복을 통해서 분명히 하나님은 지금이 어느한 때다라는 것을 경고해 주시는 겁니다. Через восстановление израильского народа для нас показательно дается предупреждение, что приходит уже время кончины. 그리고 그것을 아는 것이 중요하겠죠. И узнать это, познать это является очень важным. 내일은 성경에 마지막 때가 기록이 되어 있는데 Завтра говорится, что записано в Библии о кончине времени. 하나님께서는 마지막 때에 어떠한 징조가 이 세상에 보여지는지를 성경에 자세하게 기록하고 있습니다. Последние времена этого мира. Какие же признаки будут проявляться в этом мире? Четко и описывается в Библии. 그때는 어떠한 일들이 일어나고 Какие дела будут происходить на тот момент? 그리고 성경에는 이 세상의 끝이 기록되어 있는데 И также в Библии записано завершение этого мира, как оно кончится, это 이 세상은 время. 어떻게 끝이 나는지 Каким образом кончится время этого мира? 앞으로 있을 성경에 기록된 앞으로 있을 미래에 대해서 좀 살펴보는 시간을 갖도록 하겠습니다. Через завтрашнее время мы вместе с вами проведем в рассмотрении будущего
как записано в этой книге Библии. Что же произойдет в завершении этого мира? 한 분도 빠지지 마시고 말씀 들으러 오셔야 됩니다. Действительно, не пропуская ни одного дня, вы должны действительно прийти на прослушивание слова. 쓸데없는 얘기 하는 게 아니잖아요. 그렇죠? Здесь мы не говорим вам какие-то невообразимые вещи или неправильные вещи. 이게 사실이라면은 너무나 중요한 문제를 우리는 해결해야 되는 거예요. Если все это является истиной, тогда нам вместе с вами предстоит решить самую главную проблему. 모두 내일 발걸음 해주시기를 Прошу 부탁드리겠습니다. вас, чтобы также вы завтра пришли на это место. 기도하고 마치겠습니다. Помолимся и завершим. 하나님 아버지 감사합니다. Господь Отец наш, мы благодарим Тебя. 오늘도 말씀을 통해서 또 성경이 또 사실이고 하나님이 살아계시다라는 것을 또 밝게 비춰주시며 감사를 드립니다. Господь, благодарим Тебя за то, что Ты дал возможность через рассмотрение Твоей Библии, через рассмотрение Твоего Слова познать, что Ты являешься живым Богом, и Слово Твое, записанное в Библии, является истиной. 내일도 말씀 앞에 한 영혼도 빠지지 않고 또 발걸음할 수 있도록 인도하여 주시고 Господь, веди и помоги для того, чтобы ни один человек не пропустил завтрашнее слово, и для того, чтобы всякие стопы могли прийти обратно сюда. 하나님의 살아계심을 더욱더 확실하게 할 수 있는 귀한 시간 될 수 있도록 인도해 주시기를 간절히 부탁드립니다. Просим Тебя, помоги, чтобы время, которое мы будем проводить, стало драгоценным для того, чтобы люди могли убедиться о том, что Ты являешься истинным Богом. 마치고 돌아가는 발걸음도 주님께서 함께 해주시기를 부탁드립니다. Просим Тебя, благослови и прибудь с теми стопами, которые будут обратно возвращаться к себе домой. 언제나 저희를 사랑하시는 예수 그리스도 이름으로 감사하며 기도드렸습니다. Молимся с благодарением именем всегда любящего нас, именем Иисуса Христа. 아멘. Аминь. 스파시바. Спасибо вам 조심히 большое. 돌아가세요.